기도하겠습니다. Давайте помолимся. 사랑과 은혜가 풍성하신 거룩하신 하나님 아버지 감사합니다. Святой Бог, Отец, полный любви и благодати, благодарим Тебя. 저희에게 구속의 은혜를 베푸시고 주님의 교회에 참여케 하심을 감사합니다. Спасибо, Господь, что дал нам вот эту благодать, спасение и сделал нас причастниками Твоей Церкви Божией. 천국의 소망 가운데 주님의 말씀을 순종하며 이 땅에서 살아갈 수 있도록 인도해 주셔서 감사합니다. Спасибо, Господь, что Ты ведешь нас так, что мы уповаем на Царство Твое Божие, и живя на этой земле, мы, исследуя Слово Твое Божие, стараемся соблюдать это Слово, жить в послушании. 주님 다시 만나는 그 순간까지 이 땅에서 언제나 올바른 걸음걸이 할 수 있도록 보호하여 주시고 인도하여 주시옵소서. И до дня встречи с Тобой, Господь, благослови, Господь, нашу жизнь на этой земле, чтобы мы могли шаг за шагом идти за Тобою. 우리의 남은 삶이 주님께 기쁨이 되고 영광이 될 수 있도록 은혜 베풀어 주시옵소서. И дай Твою благодать, чтобы наша жизнь на этой земле была действительно радостью и хвалой для Тебя. 주일에 저희들 한자리에 모아 주셔서 감사합니다. Спасибо, Господь, что сегодня, в воскресенье, собрал нас в этом месте всех. 이 시간 저희에게 필요한 말씀을 마음에 새기고 그 말씀에 순종하는 삶을 살아가도록 도와주시옵소서. Помоги нам, Господь, в этот час, слушая Слово Твое Божие, отложить в сердцах наших, чтобы жили мы потом, соблюдая это Слово. 여러 가지 이유로 함께하지 못한 형제 자매들 어느 곳에 있든지 늘 주님을 생각하고 주님의 교회를 생각하도록 도와주시옵소서. Благослови, Господь, братьев и сестер, которые по разным причинам отсутствуют сегодня, чтобы они всегда думали о Господе и стремились к Твоей церкви. 흩어져 있는 교회 가운데도 함께 하셔서 그들에게도 필요한 말씀으로 채워 И также 주시옵소서. пребывать церквями, расположенными в разных местах, и наполняя их Словом Твоим Божиим. 이 시간 주 성령께서 주장하여 И 주시옵소서. просим, чтобы Духом Святым Ты вел нас, 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수 그리스도의 и 이름으로 во имя искупившего 기도드립니다. нас и воскресшего нашего Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. 아멘. Аминь. 예. 오늘 또 사사기를 조금 살펴보려고 합니다. Также сегодня мы хотим дальше изучать книгу Судей. 사사기 2장입니다. Книга Судей, глава 2, страница 260. 사사기 2장 2 глава, книга Судей, 16절부터 23절까지입니다. 16 стиха и до конца, до 23 читаем. 16절부터 С 16 стиха 천천히 함께 медленно будем 읽어보겠습니다. читать. «И воздвигал им Господь судей, которые спасали их от рук грабителей их. Но и судей они не слушали, ходили блудно вслед других богов и поклонялись им, скоро уклонялись от пути, коим ходили отцы их, повинуясь заповедям Господним. Они так не делали. Когда Господь воздвигал им судей, то сам Господь был судьёю и спасал их от врагов их во все дни судьи. Ибо жалел их Господь, слыша стон их от угнетавших и притеснявших их. Но как скоро умирал судья, они опять делали хуже отцов своих, уклоняясь к другим богам, служа им и поклоняясь им, не отставали от дел своих и от стропотного пути своего. И воспылал гнев Господень на Израиля, и сказал он: за то, что народ сей приступает завет мой, который я поставил с отцами их, и не слушает гласа моего, и я не стану уже изгонять от них ни одного из тех народов, которых оставил Иисус, когда умирал, чтобы искушать имя Израиля, станут ли они держаться пути Господня и ходить по нему, как держались отцы их, или нет. И оставил Господь народы сии, и не изгнал их вскоре, и не предал их в руки Иисуса». 예. 사사들이 다스리던 이 시대는 이스라엘 역사 가운데서 하나님께 가장 타락하고 부패한 시대였습니다. Вот то время, когда правили как раз судьи, для Господа это было самое такое падшее время, вот это то, что совершали израильтяне. 하나님께서는 이스라엘의 신앙 상태에 따라서 역사하셨습니다. Ведь Господь действовал в зависимости от состояния духовного Израиля. 그래서 우리 이 사사기에서 우리는 어떠한 하나님을 만날 수 있습니다. Поэтому мы
Встретимся здесь с Богом, вот каким Он был во времена судей. 이때에 왜 이스라엘 사람들이 불순종하고 불순종하고 우상 숭배에 빠졌을까요? Вот почему в это время, в эту эпоху израильтяне проявляли непослушание Богу и впали в идолопоклонство? 몇 가지 원인이 있을 수 있는데 Тут можем допустить несколько причин. 여기 2장에서는 И во второй главе 주요한 здесь 원인을 밝히고 мы 있습니다. обнаружим очень важную причину. 자, 2장 7절입니다. Вторая глава, 7 стих. 같이 읽어보죠. Давайте вместе прочитаем. «Тогда народ служил Господу во все дни Иисуса и во все дни старейшин, которых жизнь продлилась после Иисуса, и которые видели все великие дела Господни, какие Он сделал Израилю». 당시에 이스라엘의 신앙은 두 세대를 넘기지 못했습니다. Вот в то время вера Израиля, она не могла перейти 2 века или 2 рода. 출애굽이라는 엄청난 역사를 경험했음에도 Вот 불구하고 несмотря на то, что они великий опыт, да, они испытали на себе во время исхода из Египта, 하나님 신앙은 두 세대를 가지 못했어요. но вот эта вера в Бога, она продержалась только на протяжении 2 родов, 2 поколений. 여기 7절에 보면은 И в 7 стихе 여호수아가 살아있는 동안에 하나님을 경험한 사람들, то есть эти люди, они служили, то есть испытали на себе Бога во все дни Иисуса, пока был жив Иисус Навин. 그 다음에 여호수아가 죽고 여호수아를 경험한 장로들이 죽은 다음에는요. Уже после того, как умер сам Иисус Навин, и вот те люди, которые жили вместе с Иисусом, испытали его, так, и они умерли. 그들은 쉽게 하나님을 떠났습니다. А вот израильтяне очень легко отдалились от Бога. 그러니까 하나님을 직접 경험한 사람들이 없기 때문에 И поскольку уже отсутствовали те люди, которые непосредственно на себе испытали Бога, 그들이 우상 숭배에 빠지기 쉬웠던 거죠. легко было теперь израильтянам впасть в 자, идолопоклонство. 근데 10절에 보면은 Ну вот в 10 다시 стихе, 읽어보죠. читаем 10 стих. «И когда весь народ он и отошел к отцам своим, и восстал после них другой род, который не знал Господа и дел его, какие он делал Израилю». 왜 그들이 우상 숭배에 그러면 빠졌느냐? Но чего тогда они впали в идолопоклонство? 하나님을 경험한 사람들이 다 죽은 것도 사실이지만 Ну это правда, да, что те люди, которые пережили на себе действия Бога, они уже умерли. 그들에게 하나님을 올바로 알게 해주는 사람이 없었어요. Но и от того, что у них не было человека, который бы дал бы правильное знание о Боге. 그래서 이 세대는 하나님을 알지 못했다고 돼 있죠. И поэтому сказано, что этот род не познал Бога. 자, 하나님을 올바로 알지 못했다 이런 의미일 겁니다. То есть вот это больше значение, то, что они не познали правильно Бога. 그리고 하나님께서 이스라엘을 위해서 행하신 일도 알지 못했다 그랬잖아요. И также они не познали, что же Господь Бог сделал для израильского народа. 하나님과의 관계 속에서 과거를 알지 못하면 Если взять отношения с Богом, да, и они не знают о том, что было в прошлом, что Бог сделал, 불순종과 우상 숭배로 Да. 빠집니다. тогда очень легко впасть в непослушание и также в идолослужение. 한 민족과 국가가 자신의 역사를 모르면 타락할 수밖에 없어요. Если один народ не знает истории своей страны, государства, да, то ему ничего не остается, как пасть опять, то есть стать падшим народом. 거듭났을지라도 Несмотря на рождение свыше, 한 개인이 자기가 어떠한 처지에서 구원받았는가를 잊는다면 결국 Если 불순종으로 끝마칠 겁니다. один человек так забудет о том, каким он был перед тем, как родиться свыше, тоже этот человек в итоге впадет в непослушание. 그래서 그리스도인들은 자신의 구원에서부터 모든 것을 생각하고 모든 삶을 살아가는 게 맞습니다. Поэтому будет правильно, если христиане всю свою жизнь будут подстраивать под то, будут всегда думать о том, в каком состоянии он получил спасение, и все это будет подстраивать под это. 사람은 자꾸 잊어버려요. А человеку свойственно всегда забывать. 그래서 성경을 우리에게 허락하신 겁니다. И поэтому нам дана Библия. 하나님과 하나님이 하신 일을 잊지 않도록 하기 위해서예요. Это для того, чтобы не забывали о Боге, о том, что сделал Бог для нас. 지난 첫 주일에 우리가 성찬을 했습니다. Первое воскресенье этого месяца мы, значит, совершили причастие. 빵과 포도주라는 보이는 것들을 통해서 주님이 하신 일을 기억하도록 하신 Это 거예요. для того, чтобы мы помнили, да, через видимый хлеб и видимое вино, что же Господь сделал. 그래서 자신이 어떠한 처지에서
구원받았는가 늘 기억할 필요가 있습니다. Поэтому стоит нам всегда помнить о том, в каком состоянии мы были, когда получили 이게 спасение. 신앙생활에서 매우 중요한 문제입니다. Это является важным вопросом нашей духовной жизни. 그리고 사사기를 쭉 읽다가 보면은 И когда мы читаем всю книгу Судей, 동일한 패턴이 계속해서 반복이 되고 있어요. вот часто там повторяется вот похожий один шаблон. 그들이 하나님을 떠나서 우상 숭배를 하고 돌이키지 않으면 하나님이 이방인을 들어서 심판하셨습니다. Что если они оставляли Бога и не обращались опять к Нему, то есть не раскаивались, то есть без конца за этим следовал суд Божий. 고통 가운데 그들이 부르짖었을 때에 하나님이 사사를 세우셔서 그들을 И 구원하셨습니다. когда в скорби своей они уже начинали взывать Богу, вот тогда Бог ставил для них судей. 근데 오래 가지 못했어요. Но долго это не продолжалось. 다시 우상 숭배에 빠집니다. Они опять подали в идолопоклонство. 그러면 다시 이방인의 압제를 받게 И 됩니다. тогда опять они были притесняемыми язычниками. 자, 그러면 그들은 И тогда они 또 하나님께 부르짖고 돌이킵니다. опять взывают Богу, вроде раскаиваются, взывают Богу. 그러면 하나님이 다시 사사를 세우셔서 그들을 구원해 주셨습니다. И вновь Бог воздвигал им судей и спасал их. 여기서 한 가지 우리가 알 수 있는 사실이 있어요. Вот здесь мы можем узнать об одном факте. 하나님의 일하시는 방식이 변치 않으시는구나. То, что вот этот способ или метод работы у Бога остается неизменным. 그러니까 역사 속에서 동일한 패턴으로 하나님은 일을 하고 계시는 И 거예요. то, что мы видим в истории, да, у Бога есть вот этот один и тот же шаблон, как Он работает. 그래서 우리가 본문을 통해서 몇 가지를 함께 생각해 보려고 하는데 Поэтому через основной текст мы должны подумать о нескольких пунктах. 자, 하나님은 변치 않으시다. То, что Бог неизменен, Он постоянный. 그리고 И 상대적으로 인간은 항상 변하지만 ин간의 본성은 변하지 않는다. 똑같다. И в то же время, вот если взять относительно, да, что человек вот меняется, часто может меняться, но его вот эта натура, вот, она не меняется. 그리고 인간 문제의 핵심은 우상 숭배라는 걸 알 수 И 있습니다. также мы можем узнать, что основная причина человеческой проблемы заключается в идолопоклонстве. 다른 말로 하면 죄라고 말할 수 Другими 있습니다. словами, можно сказать, что речь идет о грехе человека. 근데 인간은 스스로 돌이키기가 힘들어요. Но человеку самому раскаиваться сложно, обратиться к Богу. 그래서 하나님께서 괴로움과 고통을 주시는 Вот 거예요. поэтому Бог сначала дает человеку трудности, какие-то скорби, страдания. 하나님이 인생을 괴롭게 하시는 것은 И то, что Бог утруждает нашу жизнь, 하나님께로 돌이키도록 하시기 위함이 주된 목적입니다. основная цель в чем заключается? Чтобы человек вернулся или обратился к Богу. 인생이 헛되고 헛된 이유가 뭐예요? Вот почему жизнь является суетной, суета, одна суета. 우리의 인생이 70이요 강건하면 80이라도 그 연수의 자랑은 수고와 슬픔뿐이라고 말씀하셨죠? И Моисей сказал, что дней наших 70, при большей крепости 80, и лучше пора их труд и болезни. 왜 우리를 수고와 슬픔 가운데 두셨을까요? Почему Бог помещает нас среди труда и болезней? 사사시대의 이스라엘 백성들을 대하는 것과 똑같으신 거예요. Это то же самое, как Бог работал с израильским народом во времена судей. 하나님은 옛날이나 지금이나 동일한 방식으로 일하시기 И 때문에 поскольку Бог работает, что вчера, и сегодня, и завтра тем же методом, 우리가 하나님의 깊은 것을 다 알 수는 없지만 конечно, мы не можем познать всю глубину 우리에게 Божью, 필요한 주요한 진리들은 발견할 수 있다 그 но 말입니다. тем не менее мы можем обнаружить для нас какие-то важные истины. 계속해서 불순종하고 돌이킴이 이어질 때에 그만큼 고통은 더 커져가는 겁니다. И без конца, значит, когда они проявляют непослушание, да, и вот потом следуя за этим раскаянием, настолько они же много страдают из-за этого. 그래서 처음부터 철저하게 순종하는 길을 Поэтому 배우는 것이 지혜로운 거죠. Мудрость заключается в том, чтобы с самого начала человек научился, как правильно жить. 그래서 동일한 것을 반복하신다 하나님은. Значит, у Бога идет повторение одного и того же. 그래서 우리는 이 사사기에서 하나님이 일하시는 기본적인 법칙들을 발견할 수가 있는 И поэтому в 거예요. этом отрывке мы можем обнаружить основные какие-то принципы и методы Божьи, основные такие. 하나님은 이스라엘이 돌이킬 때에 사사를 세워주셨습니다. Итак, когда Израиль раскаивался, Бог воздвигал судей. 자, 근데 오늘 설교 제목이 뭐예요? Но тема сегодняшней проповеди какая? 하나님이 어떻게 일하시는가 그런 어떤 방식들, 법칙들을 좀 생각해 보고 싶다고 제가 얘기를 Вот 했는데 я вот сказал, да, что мы хотим узнать все же, каким способом, каким методом Бог работал с израильским народом.
근데 제목은 А вот тема у нас проповеди 사사를 세우신 하나님. «Господь, воздвигавший судей». 제가 설교를 준비하면서 이거 마음에 또- 감동이 있어서 이걸 제목으로 정한 거예요. То есть, когда я готовился к проповеди, вот это меня тронуло, и поэтому я определил как тему проповеди. 자, 이게 무슨 얘기일까요? То есть, о чем идет речь? 사사를 세우셔서 이스라엘을 Что 구원했잖아요. Бог же воздвигал судей, тем самым Он спасал Израиль. 이스라엘의 타락과 사사를 세우신 일을 얘기하고 있는 것 같은데 Кажется, здесь говорится о падении Израиля, и как Бог воздвигал судей, 결국 무슨 얘기하시는 но в 거예요? итоге Бог что же хотел сказать? 사사를 통해서 구원하셨던 것처럼 Вот так же, как через судей Бог спасал, 훗날 что в будущем 예수 그리스도를 세우셔서 구원하실 것을 얘기하고 있었던 Он 거예요. воздвигнет Иисуса Христа, и тем самым произойдет спасение. Вот что Бог хотел сказать. 성경을 통해서 하나님은 우리에게 말을 걸고 То 있습니다. есть через Писание Бог все же заводит разговор с нами, 하나님이 세우신 예수 그리스도 얘기를 하고 싶으셨던 и 거예요. тем самым Он хотел сказать об Иисусе Христе, которого Он воздвигает. 그래서 воздвигнет. 사사를 제목이 사사를 세우신 하나님인데 Хоть тема это Господь, воздвигавший судей, 이것을 통해서 예수 그리스도를 우리의 구세주로 십자가에 세우실 것을 얘기한 но 겁니다. через это на самом деле Бог рассказывает о том, что когда-то у нас будет Спаситель, Избавитель, который совершит спасение на кресте. 어떤 상황이 어떻게 기록이 돼 있어도 Какая бы ситуация или какой бы рассказ был не написан тут, 우리는 성경을 읽을 때에 특히 구약 성경을 읽을 때에 но читая Библию, особенно Ветхий Завет, 그 본문에서 예수 그리스도를 발견하지 못하면 올바로 이해하지 못한 것이 되는 если в этом 거예요. отрывке мы так и не обнаружим Иисуса Христа, то значит мы неправильно читаем все Писание. 하나님은 역사 속에서 끊임없이 구원하시는 일을 해 오셨던 겁니다. Потому что Бог на протяжении всей истории без конца совершал спасение. 자, 그래서 Поэтому 하나님이 자신이 하신 말씀, 언약에 매우 충실하신 и 분이에요. мы знаем, что насколько Бог правит, то есть Он предан или верен своим заветам. 끊임없는 불순종과 우상 숭배에도 불구하고 반복적으로 사사를 세워주시잖아요. Потому что, несмотря на бесконечное идолослужение, непослушание, Бог все равно без конца воздвигал судей. 왜 이런 반복적인 행동을 하셨을까요? Почему же Бог совершал вот такие повторные действия? 하나님은 본질이 변하지 않기 때문에 그런 거예요. Потому что Бог по сути своей, Он неизменный. 히브리서 1장 10절에 보면은 К Евреям 1 главе 10 стихе, 하늘과 땅은 낡아진다고 돼 있어요. что написано, что небо и земля обветшают, 그런데 но 주는 연대가 다함이 없으리다. 언제나 똑같다 그 но 말입니다. лета твои, Господни, не кончатся. То есть Ты, Господь, неизменно, Ты всегда один и тот же. 하늘도 없어지고 И даже небеса исчезнут, 땅도 낡아집니다. и земля обветшает. 그 결과 우리는 오늘날 기후 변화라는 큰 위험을 마주하고 있는 거예요. Вот на сегодняшний день мы это испытываем на себе, когда идут крайне такие изменения в климате. 근데 주는 여전합니다. Но Ты, Господь, все тот же. 여전하다 그 말은 변하지 않으신다 그 Все 말이에요. тот же, это же означает, что Ты не меняешься. 세상의 풍속은 자꾸 바뀝니다. Вот традиции этого мира, они без конца меняются. 사람이 인생을 обычаи. 살아가는 방식도 자꾸 바뀝니다. Также образ жизни человека без конца подвергается изменению. 외모도 바뀝니다. Внешний вид меняется. 쉽게 얘기하면 Другими словами, 100년 전의 미인의 기준과 오늘날 미인의 기준은 다르잖아요. 그죠? если взять стандарты красоты, да, вот, допустим, 100 лет назад что было, и на сегодняшний день стандарты уже другие. 세상의 모든 것들이 시간 속에서 변화하고 바뀌어 가는데 Вот в этом мире все меняется, подвергается изменениям, переменам. 주님의 일하시는 방식은 항상 똑같은 거예요. Но метод работы у Господа всегда один и тот 왜 же. 똑같은 방식으로 일하실까? Отчего же Господь работает одним и тем же методом, способом? 하나님이 변치 않는 분, 동일한 분이기 때문에 그런 거예요. Потому что у Бога есть свое качество, Он один и тот же, не меняется. 그래서 하나님은 역사 속에서도 반복적으로 행하시는 게 И 맞습니다. поэтому верно, что то, что Бог в истории, Он всегда, повторяясь, действовал. 전도서에 보면은 И в книге Екклесиаста посмотреть, 하나님은 지나간 것들을 다시 찾는다 이렇게 돼 있어요. написано, что Бог вновь находит то, что проходит. 전도서 Давайте найдем. 3장 한번 찾아볼까요? Екклесиаст, 3 глава найдем. 전도서 3장 Книга Екклесиаста, 3 глава, страница 14절 15절입니다. 668, 14-15 стихи.
3 глава, 14-15 стихи, Екклесиаст. «Познал я, что все, что делает Бог, пребывает вовек. К тому нечего прибавлять, и от того нечего убавить. И Бог делает так, чтобы благоговели перед лицом Его. Что было, то и теперь есть, и что будет, то уже было. И Бог воззовет прошедшее». 하나님이 변덕이 심하시면 Вот если бы Бог был бы сильно капризным таким, 우리가 изменчивым, 어떻게 하나님을 Да. 믿겠어요? как бы мы поверили бы в такого Бога? 남자들에게 가장 어려운 상대가 변덕이 심한 여자거든요. Для мужчины, наверное, самый тяжелый субъект – это очень капризная жена. 어떻게 해야 될지 모르겠는 Когда он не 거잖아요. знает, что делать с ней, 죄송합니다. я прошу 여자를 прощения. 비하하는 건 아니고요. Нет, и я не унижаю тут при этом женщин. 남자도 그래요, Но 남자도. бывают и мужчины такие. 자, 그런데 Но, 하나님은 а Бог, 변치 않으셔요. Он неизменный. 지금 그 말입니다. Вот об этом идет речь. 더 할 수도 없고 덜 할 수도 없다. Он не может ни прибавить, ни убавить. 하나님이 왜 이렇게 일정하신가? Вот почему же Бог такой регулярный, постоянный? 그래야 사람이 하나님을 믿고 경외할 수 있도록 하기 위해서요. Это для того, чтобы человек уверовал в этого Бога и ходил в страхе Господнем, благоговел. 아이들이 눈치 보는 이유는 아주 간단해요. Вот почему дети такие догадливые, очень просто. 기준이 명확하면, 부모의 기준이 명확하면 Если четкие стандарты у родителей, да, или какие-то критерии, 아이가 눈치 볼 일이 없어요. тогда ребенок не будет там где-то так подсматривать, где-то догадываться, 근데 наблюдать. 똑같은 일에 대해서 아빠는 이렇게 말하는데 엄마는 다르게 Но 얘기를 если, 해요. допустим, насчет одного и того же дела мнения будут разниться, что у отца, что у матери, тогда ребенок начинает думать 아이가 головой. 어떡하겠어요? Что будет делать при этом 엄마 얼굴 ребенок? 한번 쳐다보고 Он сначала 아빠 얼굴 한번 посмотрит на лицо 쳐다보고 мамы, 어쩔 줄 몰라는 거예요. потом на лицо отца и не знает, что делать при этом. 하나님은 그런 분이 아니다 그 Но у нас 말입니다. Бог как раз не такой. 이제 있는 것도 옛날에 있었던 거고 Что было и теперь есть, 장래에 있을 것도 и что будет, 이미 있었던 거다 그 то уже 말이에요. было. 그래서 하나님은 이미 지난 것을 찾으시는도다. И далее написано, и Бог воззовет прошедшее. 지난 것을 Да. 찾아도 То, что уже 사실은 прошло, Он воззовет. 하나님이 똑같이 일하시는 거예요. Будет взыскивать, это означает, что Бог работает все так же. 야고보 사도도 말합니다. Также апостол Иаков говорил, 하나님은 변함도 없으시고 회전하는 그림자도 없으시다. что у Бога нет никаких перемен и также нет тени перемещающейся. 히브리서에서는요. Евреям 하나님은 어제나 오늘이나 영원토록 동일하시다 이렇게 진술되어 있습니다. написано про Бога, что Он Бог, что Христос, что вчера и сегодня во веки тот же. 그러니까 과거에 하나님이 사람을 어떻게 다루시는가를 보면 И когда посмотрим, как же раньше Бог работал с людьми, 주님이 지금도 사람을 어떻게 다루실 건가 우리는 알 수 있는 거예요. поэтому мы можем прекрасно знать, как Бог и сегодня работает с 그래서 нами. 성경에 기록된 수많은 인물들이 바로 나하고 관계가 되어 있는 겁니다. Поэтому все личности, описанные в Библии, имеют прямое отношение ко мне. 이 사람들의 인생, 하나님과의 관계 속에서 살아간 인생이 우리에게 교훈이 될 수 있는 이유입니다. Вот поэтому, да, мы можем извлечь урок, глядя, как эти люди жили в отношении с Богом. 하나님은 작정하신 것을 변치 않으셔요. Если Бог что-то решает, Он не меняет своего решения. 하나님은 거짓말을 하지 И 않습니다. Бог не обманывает. 그리고 하나님이 하시는 일에는 후회도 없으셔요. И нет никакого сожаления во всех Божьих делах. 그리고 말씀하신 바는 반드시 행하십니다. И если что-то сказал, непременно это исполняет. 민수기 23장. Числа, 23 глава, 민수기 23장 19절입니다. 19 стих, 23, 19. Страница 171. Числа, 23 глава, стих 19. Читаем. «Бог не человек, чтобы ему лгать, и не сын человеческий, чтобы ему изменяться. Он ли скажет и не сделает, будет говорить и не исполнит». 말씀하신 대로 행하시는 То 분입니다. есть он говорит и исполняет. 나 여호와가 말하였으니 이루리라. «Ибо я, Господь, сказал, исполню». 그리고 거짓말하지 않습니다. И он не обманывает. 자, 일정하시다 그 То есть 말이에요. он один и тот же. 그래서 성경을 보면서 내 인생을 보면 하나님이
앞으로 나를 어떻게 다루실지 알 수 있어요. И читая Библию, потом я оглядываюсь на себя и знаю, как Бог будет работать со мной в будущем. 우리는 성경을 통해서 역사만 아는 게 아닙니다. Потому что через Библию мы узнаем не только об истории, 하나님이 내 개인을 어떻게 앞으로 다루어 가실지도 알 수 있어요. мы можем узнать, как в будущем Бог со мной вот будет лично работать. 하나님은 성품도 변하지 У 않습니다. Бога также и его характер не меняется. 영원한 사랑과 영원한 공의를 가지고 То есть у 계셔요. Бога есть вот эта вечная любовь, вечное правосудие, справедливость. 항상 Да? 거룩하셔요. Он всегда свят. Бог. 그래서 바벨론 제국도 심판을 받았어요. И Вавилонская империя была судима Богом. 역사 속에서 로마의 대도시들도 다 폐허가 되고 말았잖아요. Если взять историю, все римские большие города, они как теперь превратились в руины. 세상에 변하지 않는 것은 아무것도 То 없습니다. есть в этом мире нет ничего неизменяемого, 그런데 하나님은 неизменного. 변치 Но 않으신다는 только 거죠. Бог у нас неизменный. 하나님이 시내 산에 나타나셨을 Вот 때에 когда Бог явился на горе Синае, 산에 불이 붙고 땅이 да, вся 진동했잖아요. гора была покрыта огнем, да и земля сотрясалась. 지금도 И 마찬가지예요. то же самое сейчас. 전능하신 하나님이 이와 같이 놀라운 모습으로 나타나실 거예요. То есть вот этот всемогущий наш Бог вот в таком же образе может потом явиться. 그러니까 하나님이 하시는 일도 변함이 없어요. Поэтому и Божьи дела, они также неизменны. 하나님의 일하시는 방식도 바뀌지 Также его 않습니다. методы работы Божьей не меняются. 항상 낮은 자를 통해서 일을 하셔요. То есть Бог всегда работает через смиренных. 사람이 구원을 받으면 하나님은 그 사람을 낮추시는 일을 먼저 하십니다. Когда человек получает спасение, Бог какую работу проводит? Он сначала смиряет этого человека. 겸손한 자를 통해서 하나님이 일하신다. То есть 이건 법칙, 변함이 То 없어요. есть это неизменный принцип Божий, да? Бог работает через смиренных, скромных людей. 모세를 Вот 불러냈습니다. когда он вызволил Моисея, 그는 애굽의 왕자였잖아요. он жил чуть ли принцем был в Египте. 그래서 모세를 낮추시기 위해서, А для того, чтобы смирить Моисея, 모세의 힘을 빼기 위해서 чтобы ослабить его, 미디안 광야 40년 동안 목자로서 살도록 он поместил 하셨잖아요. его, да, на 40 лет в Медиамской пустыне, чтобы он там жил как пастух. 나이 80이 되었을 И 때 когда он достиг 80-летнего возраста, 철저하게 하나님이 누구신지 알았겠지요. когда уже четко он знал, кто такой Бог, 자기 능력으로 이스라엘을 구원할 수 없다는 걸 알았겠지요. он знал, что своими силами он не сможет спасти Израиль. 그 힘 없는 모세를 하나님이 비로소 부르셔서 애굽을 구원하는 수단으로 И 사용하신 тогда 거잖아요. Бог впервые призывает такого бессильного Моисея, использует его для того, чтобы вызволить израильский народ из Египта. 야곱의 사랑하는 아들 요셉, Иосиф, любимый сын Иакова, 애굽의 지하 감옥에 13년 동안 두셨잖아요. от подполья до в темнице на 30 лет он был посажен в темницу. 낮추고 모이세. 낮추셔서 Вот настолько Бог смирял его. 마침내 야곱과 그 이스라엘을 구원하는 일에 사용하셨잖아요. И для того, чтобы в итоге использовать для спасения Иакова и его семьи. 그래서 하나님은 낮추시는 일을 먼저 하는 Поэтому 거예요. Бог прежде всего делает такую работу, чтобы смирять 그리고 человека. 그 사람을 높이는 것은 최종적인 겁니다. И 최종적인 самый 거. последний момент, когда он уже его возвышает. 그리고 하나님은 일을 하시는데 Итак, Бог работает. 사람을 도구로 사용하셔서 일을 해요. Но как он работает? Он использует человека как инструмент свой. 하나님이 사용하시는 도구들이 있는 То 거예요. есть есть инструменты, используемые Богом. 우리가 구원받는 것은 То, что мы получаем спасение, 철저하게 성령 하나님의 역사입니다. это четкое действие Духа Святого Божьего. 그런데 도구로 쓰는 것들이 있지요. Но есть инструменты, которые при этом используются. 크게는 먼저 구원받은 사람을 사용하셔요. Это прежде всего использует людей, которые раньше получили меня спасение. 성경을 사용하셔요. Использует при этом и Библию. 그리고 교회, 이 땅에 두신 교회를 통해서 구원하셔요. И также Он спасает через церкви, которые Он поместил в этой церкви, на этой 하나님은 земле. 오직 하나님으로만 구원받지만 하나님은 도구들을 통해서 우리를 구원하시는 Конечно, 겁니다. мы получаем спасение только через веру в Бога, да, но Бог при этом использует инструменты. 자, 그리고 반드시 낮추신 다음에 И после того, как непременно Он смиряет человека 충분히 уже, 훈련시키고 단련시킨 다음에 после того, как Он четко воспитывает его, закаливает, 그리고 그 사람을 들어서 일을 하시는 а 거예요. потом уже вынимает этого человека, то есть выбирает, использует. 우리는 죄인이기 때문에 А поскольку мы грешники, 하나님이 쓰시기에 합당치가 않아요. конечно, мы недостойны того, чтобы Бог нас использовал. 그래서 합당한 자로 만들어 가시는 И 겁니다. поэтому 연단을 통해서. Бог работает, чтобы сделать нас как бы достойными, да, через вот эти вот закаливания.
그 사람을 다루시는 하나님의 원리는 늘 똑같아요. И поэтому у Бога есть один и тот же способ, метод, как Он работает с людьми. 우리를 복음으로 부르셨지요. Он призвал нас через благую весть, 그 다음에 교회 안에서 훈련입니다. а 훈련. затем идет работа с нами в 훈련을 церкви. 통과한 사람을 들어서 하나님이 쓰시는 И кто 거예요. прошел эту подготовку, тренировку, Бог уже использует. 그래서 고난 후에 영광이 있는 게 맞아요. Это правильно, что после скорби, после страданий будет слава. 초림하신 예수님은 고난 받기 위해서 오셨어요. Иисус в первое пришествие, Он пришел для того, чтобы пройти через скорби. так? 그런데 재림하실 예수님은 영광스러운 모습으로 오실 거예요. Но Иисус второго пришествия придет во всей славе 우리 Своей. 그리스도인의 삶도 마찬가지예요. Поэтому наша жизнь христиан такая же. 고난 후에 영광이 찾아오는 거예요. Слава приходит только после скорбей. 고난이 없으면은 영광은 존재하지 Если 않습니다, не 여러분. будет скорбей, не ожидайте никакой славы. 그러니까 구원을 받으면 Поэтому, когда человек 이제 получает 예수 спасение, 그리스도를 배워가기 시작하는데 вот начинает он изучать Иисуса Христа, 제일 узнавать 먼저 о 하는 일이 Нем. 뭐예요? И прежде всего, что он делает? 누구든지 나를 따라오려거든 자기를 부인하고 자기 십자가를 지고 따르라 이렇게 돼 있잖아요. Ведь Иисус же как сказал, кто хочет следовать за мной, возьми крест свой, то есть отвергни себя, возьми крест свой и следуй за 그러니까 мной. 수고하고 땀 흘릴 각오를 하고 쫓아가야 되는 Поэтому 거예요. нужно следовать за ним, уже готовясь к тому, что будет труд и будет пот. 단순하게 주일에 교회에 참여하는 것이 전부라고 착각하면 안 Не 됩니다. надо заблуждаться, думать, что самое главное – это участвовать в воскресном собрании, на этом все. 그래서 우리 사람들은 Поэтому мы люди. 주님 쪽으로 변화되고 발전되는 것이 필요해요. Вот мы нуждаемся в том, чтобы менялись и развивались, но в сторону Господа. 기본적으로 그리스도인들이 변치 않아야 될 것들이 있습니다. Вот есть такие основные моменты, в чем христиане тоже должны быть постоянно неизменны. 자기가 부름받은 그 위치를 지키는 거 있잖아요. Вот когда он должен хранить то место, где был призван. 끝까지 이거를 고수해야 Вот до 돼요. конца нужно твердо держаться за это. 내가 있어야 될 곳에 끝까지 있어야 되는 Я 겁니다. должен находиться до конца в том месте, где должен быть. 자기 위치를 지키는 거 매우 중요합니다. Поэтому очень важно для христиан хранить свое место. 그리고 사랑도 믿음도 주님을 향한 믿음도 사랑도 변치 않아야 되는 Также и 거예요. любовь, наша вера Господа должна быть неизменной. 하나님이 나무도 여러 종류로 만들어 Вот 두셨잖아요. сколько разных деревьев, да, Бог сотворил. 가을이 되면은 Осенью 나뭇잎이 다 떨어지잖아요. бывает, что листья все падают, 근데 каких-то 그 중에 деревьев. 뛰어난 나무들이 Но 있잖아요. есть какие-то отличительные деревья. 한겨울에도 푸른빛을 그대로 Также 가지고 и 있는 상록수. зимой. То есть эти вечно зеленые растения, да, то есть деревья, которые и зимой имеют 왜 그런 것들을 зеленый 만들어 цвет. 두셨을까요? Почему вот Бог все это так сотворил? 하나님이 만드신 만물을 통해서 우리에게 보여주시는 거예요. Чтобы через свое творение, через все Бог показывает нам, 내 구원 얻은 믿음도 что 주님이 주신 사랑도 결단코 변치 않아야 된다는 걸 얘기하고 있는 здесь 거예요. говорится о том, чтобы и моя спасенная вера, и также любовь Божия, они должны быть всегда неизменными. Любовь к Богу. 성경에서뿐만 아니라 우주 자연을 통해서도 하나님은 우리에게 То есть 가르치십니다. Бог учит нас не только через Библию, через природу, через все, что мы видим. 비록 구원받았을지라도 Хоть и получил человек спасение, 사람은 연약함이 있기 때문에 부족함이 있기 때문에 변화할 수가 있거든요. 안 좋은 но 쪽으로. поскольку человек, да он слабый по сути своей, есть недостатки, у него есть тенденция все же меняться, может быть, иногда даже 그래서 변치 않아야 된다는 것을 생각하도록 И 만드시는 поэтому 겁니다. Бог все это сотворил для того, чтобы человек думал, что он не должен меняться. 그리고 성도를 섬기는 마음도 변해서는 안 돼요. И также у нас неизменно должно быть сердце по отношению к другим братьям и сестрам, как мы должны служить им. 이 마음이 변하면 자기가 성도들 머리 위에 딱 있게 돼요. Если вот такое сердце будет меняться, тогда ты когда-то окажешься над головами братьев и сестер. 어느새 판단자가 돼가지고 И 있어요. в какой-то момент ты сидишь на месте судьи. 주님이 승천하실 때 우리에게 부탁하신 말씀, Вспомните те слова, которые Господь Бог поручил нам или дал перед 만민에게 가서 вознесением. 복음을 전파하라 그랬죠. Идите ко всем народам и проповедуйте. 항상 전도하고자 하는 그 자세도 바뀌면 안 되는 Поэтому не 거예요. надо менять всегда вот это вот свое желание, да, благовествовать в любом случае. 왜 하나님이 성실하신 분이니까 Почему-то сам Бог преданный, верный. 우리는 그런 문제에 있어서 매우 성실할 필요가 И в 있다는 этих 말이에요. вопросах нам тоже нужно быть всегда преданным, верным. 하나님은 꾸준히 성실하게 일하는 사람을 필요로 하십니다. То есть Богу нужны те люди, которые
будут всегда постоянно, да, то есть могут быть всегда верными, преданными в своем деле. 주님 만날 때까지 변치 않는 마음으로 일하는 것이 매우 중요한 И 거예요. поэтому очень важно до дня встречи с Господом всегда работать с неизменным сердцем, чтобы не было у нас перемен каких-то. 인간은 바뀌기가 아주 А ведь 쉬운데 человеку очень легко меняться. 인간의 본성은 바뀌지 А 않습니다. вот его натура, да, она не меняется. 구원을 받아도 본성은 안 바뀌고 그대로 있는 Даже 거예요. получив спасение, наша греховная натура, она не меняется, так и остается. 죄성도 그대로 И 남겨두신 эта 거예요. греховная натура, и сама природа так и остаются. 문명이 아무리 발달하고 Как бы ни развивалась цивилизация, 입는 모양새가 다르고 누리는 것이 다를지라도 даже если мы наслаждаемся чем-то уже другим, там где-то будем отличаться, 옛날이나 지금 옛날 사람이나 지금 사람이나 и одежда 똑같이 아담의 будет меняться. 후손이에요. Но все равно, что и раньше, и сейчас люди, живущие, все мы потомки одного Адама. 즉 타락한 기질을 가지고 있다 그 말이에요. То есть имеется в виду, что мы имеем вот эту вот падшую натуру. 에레미야 성경 13장 Книга Иеремии, 13 глава. 에레미야 13장 23절 Иеремия, 13 глава, 23 стих. 13-23. Страница 750. Нашли, читаем. «Может ли ефиоплянин переменить кожу свою и барс пятна свои? Так и вы можете ли делать доброе, привыкнув делать злое?» 구스인이 그 피부색을 바꿀 수 없잖아요. Ефиоплянин не может же поменять свою кожу, цвет кожи. 표범이 새끼를 아무리 낳아도 그 반점을 가지고 태어나잖아요. И как бы барс не рожал своих детенышей, все равно у них тоже будут пятна. 근데 У 사람은요. них. А вот насчет человека. 악에 익숙하다 그랬어요. Он 악에 человек 익숙하다. привыкнул делать доброе. Он привык. 인간의 본성은 악에 아주 익숙해요. То есть натура человека такая, что он привык очень делать злое. 이 인간에게 필요한 게 뭐냐 그랬을 Поэтому, 때에 когда мы спросим, а что же нужно такого тогда человеку, 악에 익숙한 너희도 선을 행할 수 있으리라 그랬잖아요. сказано, так и вы можете ли делать доброе, привыкнув делать злое. 악에 익숙한 사람이 어떻게 선을 행할 수 있습니까? Привыкнувший делать злое, как может делать доброе? 그러므로 인간에게 절실하게 필요한 게 뭐냐? И поэтому, что же человек актуально нуждается при этом? 거듭나는 것이 И это 필요해요. прежде всего, чтобы он родился свыше. 위로부터 오는 새로운 본성을 받지 않으면 선한 일을 할 수가 없어요. Пока он не получит новое какое-то качество, да, вот то, что приходит нам свыше, он никогда не сможет совершать или делать 이게 доброе. 첫 번째예요, 신앙에서. Это первое в нашей духовной сфере. 회개한 사람은요, Покаявшийся человек 반드시 복음을 믿고 거듭나야만 되는 거예요. должен обязательно, уверовав в Евангелие, родиться свыше. 그래서 위로부터 오는 본성을 И 받습니다. тогда он получает вот эту натуру, которая не сходит к нему свыше. 놀라운 것은 거듭난 사람에게는 신의 성품이 있다고 얘기합니다. 하나님의 Вот что 성품. удивительно, да, Садо вот Петровна. если человек родился свыше, Петр говорит о том, что у человека этого есть Божье естество, то есть натура Божья. 너희가 신의 성품에 참여하는 자가 되었다고 Что вы 그랬거든요. стали причастниками Божьего естества, сказано. 그래서 поэтому- 사람이 거듭나지 않으면 결단코 하나님 나라에 들어가지 못한다는 말 귀 기울여 들어야 Поэтому 됩니다. нужно внимательно слушать эти слова. Кто не родится свыше, никогда не сможет войти в Царство Божие. 인간의 본성은 변하지 않는데 Вот человеческая натура может не меняться, 사람이 거듭나서 새로운 본성을 받으면 но когда человек все же, родившись свыше, получает новую натуру 그 качества, 사람이 비로소 하나님 앞에서 선을 행할 수 있다는 и тогда 거예요. этот человек впервые может перед Богом совершать дело доброе. 이것이 성경의 가르침입니다. Это библейское учение. 세례는 거듭남이 아닙니다. То есть крещение не приравнивается к рождению свыше. 그런 방식으로 거듭나는 게 아니에요. Таким образом, через крещение не рождаются свыше. 세례는 거듭난 결과로 уже 거듭난 사람이 신앙을 고백하는 В 거예요. результате получения рождения свыше, да, вот родившийся свыше человек исповедуется о своей вере через крещение. 이 두 가지를 순서를 바꿔놓으면 큰일 И 납니다. когда порядок поменяется, это будет большая беда будет. 그건 영혼이 망하는 Это 길이에요. получается, это ведет к вечной погибели. 홍해바다를 통과하는 것은요. Когда прошли через Черное море, 유월절 어린 양의 피를 경험한 다음에 홍해바다 건너는 они 겁니다. когда прошли, когда уже пережили вот эту пасхальную ночь.
Правильно? Потом 노아 уже. 8식구가 방주에 탄 다음에 И после того, как 8 членов семьи Ноя вошли в ковчег, 그리고 홍수를 통과하는 и 거예요. тогда они прошли через этот 이것이 구약 потоп. 성경에서 세례의 두 가지 Вот эти 그림자입니다. два прообраза крещения в Ветхом Завете. 나는 어렸을 때 세례 У меня 받았습니다. было детское крещение, меня крестили. 그건 좋은 거지요. Это хорошо. 그렇지만 그거 자체가 거듭난 건 Тем не 아니에요. менее, это не значит, что ты родился свыше. 그래서 거듭나서 Поэтому, родившись 침례 свыше, 받는 거 정확해야 да, 됩니다. потом уже четко нужно определиться с крещением. 거듭나기 전에 침례를 10번 했어도 Если до рождения свыше хоть 10 раз тебя крестили, 그것이 하나님 질서 안에서 침례를 받은 게 아니에요. это не значит, что ты именно по Божьему порядку 제가 крестился. 극단적으로 Может 얘기하면 быть, я привожу крайние примеры. 마른 죄인이 젖은 Просто 죄인 된 говорю, 것뿐이에요. что мокрый грешник, сухой грешник стал мокрым грешником. 그거는 То есть это бессмысленно. 성경이 말하는 침례가 아닌 겁니다. Это не крещение по-библейски. 자, 그래서 인간은 악에 익숙하지만은 Итак, человек, он привык делать злое. 거듭나면은 А когда рождается свыше, 새로운 성품, 새로운 본성을 받는다. новые качества, новую натуру он получает. 그 새로운 본성이 있기 때문에 И благодаря вот этому наличию новой натуры, 사람과 인간, 세상을 보는 가치관이 달라지는 уже 거예요. взгляд на ценности, да, вот когда он смотрит на мир, на человека, уже будет совершенно другой. 사람에게는 본성이라는 것이 Да, у 있습니다. человека есть натура, природа. 고린도전서 11장에 보면은 1 Коринфянам 11 главе. 본성이 너희에게 가르치지 아니하느냐? Неужели твоя сущность, натура не учит самого тебя? 본성은 육신적으로 태어날 때부터 가지고 있는 То есть, 거예요. когда с рождения мы рождаемся в этот мир, мы уже имеем эту натуру. 여자가 머리가 길고 남자가 머리가 짧은 게 본성이라고 얘기를 했습니다. Скажем, чтобы это натура, да, чтобы у женщины были волосы длинные, а у мужчины были волосы короткие. 자, 개미는요, Если взять муравьев, 부지런히 일하거든요. они так усердно работают. 하나님께 받은 다. 본성이에요. Вот эту натуру они получили от Бога. 도마뱀은 붙잡히면 꼬리를 잘라요. А ящерица, да, когда она убегает, она может лишиться своего хвостика 이거 специально. 하나님께 받은 본성이에요. Да, 태어날 это 때부터 тоже 그래요. саморождение, вот эту натуру он получил от Бога. 말은 전쟁터에 용감히 А 뛰어듭니다. вот кони, да, они как смело, они бросаются в бой на войну. 이것도 본성이에요. Это тоже натура, данная Богом. 병아리는 물가를 피합니다. А вот эти какие, цыплята, они боятся всякие водного пространства 근데 오리 всякого. 새끼는 태어나면서부터 아, 물속으로 가요. Утята, как родились, сразу бросаются в речку в воду. 날 때부터 다른 본성을 가진 То есть 거거든요. сразу с самого рождения они имеют разные натуры. 자, 그래서 여자는 남자보다 머리가 기는 것이 일반적으로 본성이거든요, И, 이게. как правило, мы говорим, что да, это его натура, просто у человека или у женщины имеет длинные волосы, у мужчин 그러니까 короткие. 남자가 긴 머리가 있으면은 부끄럽고 욕이 되는 것은 그거 본성이에요. Это натура, когда человек, мужчина, допустим, отращивает длинные такие волосы, да, это вообще должно быть стыдно и должно быть позором даже. 남자와 여자가 결혼하는 게 본성이에요. Это натура, когда, допустим, это натуральный брак, можно сказать, когда мужчина вступает в брак с женщиной. 다른 것은 본성을 거스리는 것들이에요. А когда не вместо этого с другим полом 근데 아담 вступает брак, 이래로 인간은 это 타락해가지고요. противится нашей натуре, но от того, что из-за Адама человек стал падшим, 죄의 기질을 물려받았어요. и поэтому 유전적으로. наследство генетически просто получил вот это вот грех, 내가 наследство. 죄악 중에 출생하였으며 Что во грехе меня мать родила, 모친이 죄 중에 나를 вот 배웠나이다. беззаконие зачат, и во грехе меня мать родила. 그러니까 우리는 태어나면서부터 어느 쪽으로 기울어요? Поэтому человек, когда рождается, в какую сторону преклоняется? 처음부터 죄성을 가지고 태어나니까 Поскольку с самого начала он рождается с этой греховностью, 내버려 두면은 если оставить его в покое, 인간은 타락하는 쪽으로 기울어지게 돼 있는 то 거예요. есть человек будет без конца двигаться или преклоняться к сторону падения и падения. 그래서 전도서 1장 15절에 보면은 Поэтому в книге Екклесиаста 1.15, 한번 찾아볼까요? Давайте 전도서 найдем. 1장 15절. Екклесиаст, 1 глава, 15 стих. «666 страница, читаем. Кривое не может сделаться прямым, и чего нет, того нельзя считать». 구부러진 것은 곧게 할 수가 없어요. Невозможно сделать прямым кривое, 맞죠? верно ведь?
이게 지금 뭘 얘기하는 거예요? Это о чем говорит здесь? 인간의 본성은 어떻게 할 수가 없어요. Что с человеческой натурой природы ничего не сделаешь. 구부러지고 왜곡돼 있는 상태예요. Натура у нас также в кривом, искаженном состоянии. 해결책은 딱 한 가지예요. Есть только один способ решения. 거듭나는 길밖에 없는 Нет 거예요. другого пути, кроме как родиться 왜? свыше. 거듭날 때에 Почему? Когда идет рождение свыше, 옛 본성은 그대로 있지만 внешне, то есть прежняя натура, она остается прежней, 새로운 본성과 기질이 딱 остается 들어오는 так 거예요. же, но приходит к нам новая натура, новые 이게 качества. 하나님의 성품에 해당하는 И 겁니다. это соответствует Божьему естеству, Божьим 참된 качествам. 그리스도인은 하나님의 성품을 가지고 있기 때문에 Истинный христианин имеет Божье естество, качество его. 점점 더 И постепенно 거룩해질 수밖에 ему 없어요. ничего остается делать, как освящаться. 베드로후서 1장 2 14절. Петра 1:14. Второе послание Петра, 1 глава, 14 стих. 베드로후서 1장 14절. Страница 173, 14. 1장 4절입니다. Извините, 미안합니다. 4 стих. К наследству нетленному, чистому, неведаемому, хранящимся на небесах для вас. 구원 얻은 믿음을 1절에서는 보배로운 믿음이라고 했습니다. В первой главе про спасенную веру написано, что это драгоценная вера. 그리고 4절에서는 А в 4 стихе 이 믿음을 가진 사람은 보배로운 지극히 큰 약속을 가지고 있다 그랬습니다. вот имеющий такую веру, он находится в обетовании, что он имеет вот это нетленное наследство. 우리는 소망을 갖게 되는 거예요. 비로소. И, наконец-то, мы имеем упование, надежду. 그리고 И 너희로 정욕을 인하여 세상에서 썩어질 것을 피하여 신의 성품에 참여하는 자가 되게 하기 위해서다. 1장이 없는데. 1장 4절이요. Петро전서. 후서. Извините, это 2 Петра. Заново читаем 4 стих, 3 стих. «Как от божественной силы Его даровано нам все потребное для жизни и благочестия через познание, призвавшего нас славою и благостью». 신의 성품 4절 아니에요? 4절. Теперь 4 читаем. «Которыми дарованы вам великие драгоценные обетования, дабы вы через них соделались причастниками божеского естества, удалившись от господствующего в мире растления похотью». 우리를 구속하신 것은 Для чего мы спасены? 우리를 거듭나게 하셨다 그랬잖아요. То есть написано, чтобы мы родились свыше, да? 다시 태어났다 그 말이거든요. идет, 영혼이. речь идет о возрождении души нашей. 왜? 신의 성품에 Для 참여하는 자가 чего? 되게. Чтобы сделать нас причастниками божеского 그래서 естества. 거듭난 사람에게는 신의 성품, 하나님의 성품이 이미 와 있습니다. Поэтому, если человек родился свыше, у него уже есть это божеское естество. 내가 무엇을 가지고 있는지 알아야 돼요. Все же нужно знать, что я имею. 원수를 사랑하라. Любите врагов, 아이, сказано. 그거는 목사님이나 뭐 그거는 Да это 뭐 пусть говорит, 예수님이나 либо пастор, 사도들이나 либо Иисус, апостолы пусть это делают. 맞아요, 틀려요? А это верно такое суждение? 틀려요. Неправильно. 자기가 뭘 가지고 있는지 모르니까 그러는 거예요. Почему он так говорит? Потому что он не знает, что он имеет уже. 나는 Я? 신의 성품을 가지고 У 있다니까요. меня есть уже, я причастник этого божеского естества. 원수를 사랑할 수 있는 성품을 Да? 가지고 Это такое 있어요. качество, что я могу любить врагов. 근데 우리 본성은 Но наша натура, 귀의 속삭입니다. она нашептывает нам на ухо. 이건 불가능한 И это 거야. невозможно. 사람이 어떻게 원수를 Как человек 사랑해? может любить врага? 이거 육신의 Да? 소리거든요. 본성의 소리예요. А вот это как раз звук, это нашей плоти нашей или 거짓말로 натуры. 우리를 끌고 가는 거예요. Это ведет нас как раз к лжи. 하나님의 성품이 있다는 건 놀라운 일입니다. Это же 사람에게. удивительно для человека иметь божеские качества, естество. 이걸 알기 원하셨어요. И 하나님이. Господь желал, чтобы мы знали об этом. 신의 성품이 있다. Есть божеское 이건 естество. 구원 받을 때 주시는 성품이에요. Это качество дается нам при рождении свыше. 그러니까 Поэтому- 누구든지 그리스도 안에 있으면 새로운 피조물이라. И поэтому сказано, кто во Христе Иисусе, тот новое творение. 어떤 점에서 새로운 В 피조물이에요? каком смысле мы являемся новым творением? 성령이 오셨고 То есть, во-первых, Дух Святой приходит к нам, 하나님의 성품이 우리 안에 자리 잡았어요. и место у нас как раз заняло божеское естество. 그러니까 이런 것들이 드러나게 돼 있다 그 И 말이에요. это все будет открываться, проявляться. 그래서
Поэтому, 그리스도인이 내가 신의 성품에 참여되었다라는 사실을 아는 거 중요하겠죠. поэтому для христиан будет же важно знать, что он является причастником божеского естества. 모르면 А если не будет знать, 뭐든지 힘들다, 못한다 이렇게 돼요. он всегда будет говорить тяжело, я не смогу. 근데 알면 А когда будет знать, 아, 이거 할 수 있는 일이구나. это возможно, я смогу это. 결국은 여기까지 내가 이르러야 В 되는구나. итоге я должен достичь этого. 알게 되는 거예요. Он будет знать. 자, 그래서 우리에게는 새로운 본성이 생겼기 И 때문에 поскольку у нас возникло новое качество, 이제 новое 모든 естество, 것이 새로워 보이는 거예요. теперь все нам кажется новым. 그래서 하나님 내 속에 정한 마음을 창조하시고 Сердце правое сотвори во мне, Господь, 내 안에 정직한 영을 새롭게 하소서. и дух правый обнови во мне. 이렇게 깨끗한 마음이 창조가 То 됩니다. есть уже сотворится новая, чистая душа в нас. 즉 양심이 새로워진다 그 말이에요. То есть 양심이. это означает, что совесть обновится. 그리스도인의 양심은요. Если взять совесть у христиан, 구원받지 않은 사람의 양심과 달라요. она будет отличаться от совести неспасенного человека. 아주 사소한 허물과 죄에 대해서도 굉장히 Он 민감해요. будет очень чувствителен, христианин, ко всякому маленькому даже греху или согрешению. 없던 마음이 생깁니다. То есть то, чего не было, возникает. 하나님을 마음에 두기 싫어했는데 Вот когда-то человек не хотел поместить Бога в своем 하나님을 сердце, 마음에 두기를 좋아해요. но и теперь ему нравится, чтобы Бог был в его душе, 하나님을 생각하고요. чтобы он думал всегда о Боге, 성경을 생각하고요. думать о Библии, 예수님을 생각하고요. и также о Христе 형제 думать. 자매들을 생각하게 돼 있어요. Он будет всегда думать о братьях и 주님의 сестрах, 교회를 생각하게 돼 있어요. будет думать, переживать за свою Божью 교회 церковь. 안에서 아니고 일상생활하는 가운데서 무시로 Не только церковь, во всякое время, живя обыденной жизнью, он будет так поступать. 그리고 구원받지 않은 사람을 보면은 불쌍한 마음이 올라오고 아, 저 사람도 거듭나야 되는데라는 생각이 И 올라오는 будет ему 거예요. жалко смотреть на души неспасенных людей, думать, переживать будет, ведь он тоже должен получить спасение. 종교적인 경향을 지닌 사람을 만나거나 교회에 다니는 사람을 만나면 Если встречается с религиозными людьми, да, которые только ходят в церковь, 뭐가 да, 궁금해요? его что будет интересовать? 어느 교회 다닙니까가 궁금한 게 아니고요. Нет, его не должно интересовать, какую церковь вы ходите. 어떤 놈이 낫지 않지가 궁금한 게 아니고 Его не должно интересовать, какой деноминации. 저 사람 거듭났을까? А вот родился этот человек. 거듭난 믿음 가졌을까라는 생각이 올라오지요. Конечно, появится мысль, да, у него есть вера, рожденная свыше. 모르는 목사님 설교 들으면 제일 먼저 무슨 생각 И 올라와요? когда слушает проповедь совершенно неизвестный пастор, прежде всего, какая мысль 목사가 приходит? 설교하니까 다 맞겠지 그럽니까? Он что, так будет рассуждать? А если это пастор проповедует, все должно быть правильно. 설교하는 저 목사님은 거듭났을까, 거듭나지 않았을까? Проповедующий пастор, он сам родился свыше или нет, об этом будет думать. 거기서부터 구별합니다. Вот отсюда идет уже развлечение у 그런 него. 특성이 분명하게 있어요. То есть вот эти особенности непременно у него 거듭난 есть. 사람이 왜 이런 게 없겠어요? Как у рожденного свыше не может быть таких качеств. 돌같이 아주 강팍한 마음이었지만은 Каменное сердце когда-то у него было такое упрямое. 고기처럼 부드러운 Но 마음이 потом 된다고 에스겔 성경에 돼 В 있습니다. книге Иезекииля написано, что потом сердце становится плотяным. 자, 그래서 죄를 싫어하는 마음도 생겨요. И поэтому если он уже не любит грех, 새로운 가치관, 새로운 인생관이 생겨요. 세계관이 생겨요. новый взгляд на этот мир, на эту жизнь появляется. 그리고 이제 신령한 것을 추구하는 본성이 있어. То есть у 신령한 него 것을 есть такая 추구해요. натура, он стремится, он ищет всегда духовного что-то. 신령한 것을 추구하게 돼 Он 있어요. будет преследовать, искать 이 духовного. 땅에서 잘 되는 거 좋지요. Конечно, хорошо процветать, преуспевать на этой 근데 земле, 내 영혼이 잘 되는 걸 훨씬 더 사모합니다. но больше всего он стремится к тому, чтобы душа его 이게 преуспевала. 어렵습니까? Это сложно. 내가 구원받았는지 구원받지 않았는지 이게 어려운 질문입니까? Неужели это сложный вопрос? Я спасен или не спасен? 내가 살면서 Вот живя в этой 내가 하루를 жизни, 살면서 проживая один день, 정말로 신령한 것을 사모하고 추구하고 있냐 그 말이에요. действительно ли я в этот день ищу чего-то духовного? 또 한 가지는요. А еще одно, 마음이 когда сердце, 주님을 향해 딱 있어요, 항상. оно всегда направлено к Господу. 주님을 떠나서 살 수가 Да? Ты 없거든요. уже не можешь жить без Господа. 모든 문제가 주님과 연결돼서 Все 생각하는 모든 проблемы ты 문제를. связываешь с Господом и размышляешь. 사람마다 차이는 У 있지만 каждого человека, конечно, по-другому происходит.
사람이 거듭나는 거, 구원받은 거 감출 수 Но 없어요. то, что человек родился свыше, либо получил спасение, это невозможно скрыть. 그런 Да? 변화를 내 가족도, Вот такие 내 주변 изменения, 사람들도 알아요. если есть, тогда и вокруг меня люди, и члены семьи будут знать об этом. 거듭났다고 하는데 А то говорит, что родился свыше. 그런 변화된 무엇을 보지 못한다면 Но когда невозможно увидеть в нем какие-то перемены, 그건 죽은 거잖아요. тогда это мертвый по духу 죽은 человек 믿음이에요. или мертвая 그건 вера. 거듭난 믿음 아니에요. Нельзя сказать, что это рожденно свыше вера. 우리가 믿을 때 거듭나는 건 틀림없지만 Конечно, да, это точно. Когда мы уверуем, рождаемся свыше, 늘 강조합니다. но я всегда подчеркиваю, 내가 거듭나는 건 어떻게 아느냐? как я могу знать о своем рождении свыше? 그 사람의 변화된 삶을 통해서 아는 거예요. Конечно, через его жизнь, когда вижу перемены в его 그러니까 жизни. 변화가 없는 구원이라는 거 Поэтому 존재하지 спасение 않아요. без перемен не существует. 지식이 아닙니다. Здесь речь идет не о знаниях, 이론이 아니에요. не о теории. 실질적인 개인적인 경험이다 그 Это 말이에요. практическая, индивидуальная каждая жизнь или опыт его. 자, 그런데 항상 인간 문제는요. Но всегда человеческие проблемы, 우상이에요, 우상. они были связаны с идолом. 자, 오늘 읽었던 본문 처음에 어떻게 Вот в самом 시작해요? начале мы читали главный отрывок, как он 13절에 начинался, 보면은 в 13 стихе. 그들이 여호와를 버리고 А в 13 стихе. «И оставили они Господа, 바할과 아스다롯을 섬겼다 и 그랬잖아요. стали служить Ваалу и Астартам». 바알과 아스다롯은 누구의 신이에요? Вот Ваал и Астарт, это чьи боги были? 가나안의 신이에요. 가나안의 신. Ханаанские боги 이게 были. 이제 우리의 위험이에요. Вот в этом заключается наша опасность также. 이스라엘 사람들은 Израильтяне 가나안 땅에 서 있었어요. находились в ханаанской земле, 그들 주변에는 и вокруг них 이방 민족들이 있었습니다. были вот эти языческие народы. 그들의 신이 지금 여기 말하는 바알과 Вот как раз их 아스타롯이거든요. боги были, как написано здесь, это были Ваал и Астарт. 영향을 받을 가능성이 있다 그 말이에요. Значит, что была вероятность того, что они окажут влияние на израильский народ. 모스크바 교회 무슨 말이에요? Когда мы говорим «Московская церковь», что означает? 모스크바라는 세상 안에 Что в этом мире под названием Москва 주님의 몸된 교회가 있다 그 말이에요. есть тело Христово, церковь. 그러니까 모스크바라는 세상에서 영향을 받을 수가 있어요. И 바람이 поэтому вот этот 불어오거든요. мир под названием Москва может нагнать ветер и оказать влияние на московскую церковь. 어떠한 교회도 세상의 바람 속에서 자유로울 수가 То есть 없어요. ни одна церковь не защищена от этих мирских ветров. 세상의 풍속 속에서 자유로울 수가 없기 Не может 때문에 быть свободна от всяких мирских обычаев, традиций. 구원을 받았을 뿐만 아니라 우리의 신앙을 보존하는 것도 쉬운 일은 결코 아니에요. Поэтому это нелегко. Не то, что получить спасение, но также сохранить эту веру спасенную. 그들은 이스라엘은 우상 숭배에 А 빠졌습니다. вот израильтяне как раз они впали в идолопоклонство. 괴롭지만 돌이키진 않았어요. Тяжко им было, но они не раскаивались. 고통을 더해 И 가십니다. поэтому было все больше и больше скорбей, 사사기 2장 трудностей. 15절에 보면은 2:15 книги Судей. 그들의 괴로움이 이제 심해졌다 그랬어요. А, 2장 15절에 И им было весьма тесно, то есть было весьма тяжко. 2장 18절에 보면은요. 2:18. 대적이 괴롭게 하니까 슬피 부르짖었다 비로소. И когда вот враги не давали им житья, они наконец-то начали уже стонать от угнетавших их. 구원받은 사람들 중에서 Среди спасенных людей 자, 만사가 잘 되어가고 있는데 구원받은 사람 적습니다. очень мало людей, вот он спасенный, но чтобы он во всем преуспевал в этой жизни. 사실은요. И фактически 큰 고통과 환난 속에서 구원받는 사람이 꽤 많아요. много больше тех людей среди спасенных, которые прошли через трудности, скорби, страдания. 내 인생에 아무런 문제가 없어요. Вот в моей жизни нет никаких проблем. 굳이 하나님을 부르면서 살아갈 이유가 То есть 없잖아요. ему незачем, конечно, взывать Господа, призывать Его имя и жить тогда. 하나님은 한 사람도 이루어지는 걸 원치 않으니까 Но поскольку Богу не угодно, чтобы одна душа была потеряна, 인생에 어려움을 и 허락하셔요. поэтому Бог допускает в жизни трудности. 왜? А для чего? 하나님을 바라보도록 하기 Чтобы 위해서요. он взирал на 그래서 Господа, на 어려움 Бога. 가운데서 И находясь в 구원받은 사람이 의외로 трудности, 많습니다. наоборот, очень много людей, которые жили, были трудности, у них какие-то проблемы, и получили они спасение. 에레미야 애가 3장에 보면은 Плач Иеремии, 3 главе, 주께서 인생으로 고생하고 근심하게 하신 것이 본심이 아니다 그랬어요. что на самом деле у Бога нет вот такой натуры, чтобы нам допускать какие-то трудности специально. Он не хочет этого давать нам, трудности, скорби. 히스기야가 하나님의 은혜를 받은 다음에 А после того, как Иезекия получил Божью благодать,
하나님을 찬미합니다. Он восхваляет Господа. 보옵소서 내게 큰 고통을 더하신 것은 내게 평안함을 주려 하심이라. То, что Ты, Господь, дал мне большие скорби для того, чтобы в итоге дать большой мир. 지금 당장 겪고 있는 어려움이 주님의 섭리 가운데 있다면 Если сейчас я понимаю, у меня сейчас огромные трудности, но я знаю, что в этом есть промысел Божий, 하나님은 그에게 평안함을 주길 원하시는 то 거예요. Богу угодно этому человеку дать мир. 우리가 경험하는 첫 번째 참된 평안이 뭐예요? Вот первый истинный мир, который мы испытываем, в чем заключается? 구원을 받으면 Когда получаем спасение, 하나님과의 화평, мы примиряемся с Богом. 관계가 да? 화평한 관계로 바뀌기 То есть 때문에 отношения меняются на мирные отношения. 구원의 기쁨과 동시에 마음의 평안함이 То 찾아옵니다. есть вместе с радостью от получения спасения в сердце приходит мир Божий. 사망과 지옥의 형벌이 있음에도 불구하고 나는 마음의 평안함을 갖습니다. А когда кто-то говорит, что, то есть он знает, что его ожидает наказание, да, после смерти оказаться в аду, и тем не менее говорит, у меня есть мир в душе, 경험한 자만이 알아요. наверное, только кто испытал через это, 그리고 может 거듭난 сказать. 사람은 반드시 이것을 경험합니다. А спасенный человек непременно он переживает в своей жизни, 그래서 우리가 처음부터 поэтому с самого начала 하나님을 올바로 알고 мы должны правильно знать Бога. 철저하게 순종을 배우는 것이 지혜로운 И мудро, 길입니다. когда с самого начала четко научимся послушанию Богу. 사무엘상 15장에 보면은 1 Царств 15 главе. 순종이 제사보다 낫다 그랬어요. Послушание лучше жертвы. 듣는 것이 수양의 기름보다 낫다. Либо слушание лучше, чем тук овна. 하나님께 무엇을 드리는 것보다 하나님이 더 기뻐하는 게 뭐라고요? Это больше, что Богу угодно, чем что-то принести Богу. 하나님의 Это- 말씀을 듣는 것을 하나님이 더 Это 기뻐하셔요. слушание Слова Божия, это больше это угоднее. 이상한 하나님으로 교회가 왜곡을 시켜요. Вот почему-то вот церковь, да, искажает Бога делает суперидеальным. 하나님이 우리에게 무엇을 달라고 하시는 분이냐 그 말이에요. Неужели Бог это тот, который что-то от нас требует? 맞습니까? Верно это? 우주 만물을 창조하신 하나님이 무엇이 부족해서 Чего же не хватает Богу, который сотворил вселенную и все, 사람의 주머니에서 얼마간의 что 돈을 Он 요구하시겠어요? потребует какие-то деньги из кармана человека? 하나님은 우리에게 달라고 하시는 분이 아니고 Нет, Бог не требует от нас что-то дать Ему. 우리에게 주시는 분이에요. 주시는 Это 분. Бог дающий, наоборот. 사도행전 17장에 보면 분명하게 그렇게 돼 В 있어요. Деянии 17 главе четко написано об этом. 기껏해야 교회에 가서 헌금이나 하라고 하는 하나님으로 바꿔놓으면 안 됩니다. Нельзя искажать Бога, что это Бог такой, который требует церкви пожертвований. Вот пойдешь в церковь, приноси пожертвования. 순종이 제사, 짐승 제사 드리는 것보다 100배 낫다는 Послушание 거잖아요. лучше жертвы туков и овнов. 듣는 것이 하나님 가장 기뻐하셔요. Более всего радует Бога, когда человек слушает Его слова. 여러분, 부모가 자식을 언제 가장 자식을 기뻐해요? Когда больше всего радуются родители в детях? Что радует больше всего в детях? 큰 돈을 봉투에 넣어서 줬을 때? Вот когда большие деньги положат в конверт и приносят родителям, 뭐 그것도 기쁘지 않다고 말할 수는 ну, 없겠죠. невозможно сказать, что это не является радостью, кстати. 근데 진짜 기쁜 건 Но 뭐예요? настоящая радость в чем заключается? 부모의 말을 자식이 잘 순종할 때 최고로 기쁜 거예요. Когда очень послушны дети словам родителей, это большая радость для них. 부모와 자식의 관계는 Если взять отношения между детьми и родителями, 하나님과 사람의 관계를 실제로 보여주는 거예요. вот тем самым Бог показывает на наглядном примере отношений между людьми и Богом. 우리가 하는 일 중에서 То, что мы 하나님의 делаем, 말씀을 듣는 거, это когда слушаем Слово Божие. 그걸 정말 크게 여기시고 귀하게 Это самое, 여기셔요. наверное, великое дело, мы должны очень ценить. 마리아가 예수님의 장사를 준비할 수 있었던 거는 뭐예요? Вот то, что Мария смогла подготовиться к погребению Господа, это 여러 что? 가지 일이 있는데 Было много всяких дел, 가장 중요한 일을 но 했어요. она сделала самое большое, 하나님이 가장 기뻐하는 일을 то, 했어요. что самое угодно для Господа. 예수님 가장 가까운 곳에 자리를 잡고 Она 발치에 сидела у 앉아서 подножия ног вот этого Иисуса Христа 예수님이 하신 말씀을 귀 기울여 들었어요. и внимательно слушала, что говорил Христос. 제자들은 예수님이 죽는다는 얘기만 하면 그리 마옵소서 하고 만류를 А 하는데 ученики что делали? Как только слышали от Иисуса, что ему предстоит умереть, говорили, да не будет этого. 마리아는 어떻게 했어요? А Мария что делала? 자기의 가장 귀한 곳으로 Самое драгоценное, то есть 향유, она
то, что у него было 300데나리온이나 하는 или 향유를 예수님에게 алебастровый 부었다고 돼 있잖아요. сосуд с миром ценой 300 динариев безжалостно возила на ноги Иисуса. 왜 헛되이 낭비하느냐 그랬거든요. И когда 제자들이. говорили, зачем она это попусту все это делает, 이게 왜 ученики, 낭비입니까? разве это попусту она сделала? 예수님의 장사를 Она же 준비했어요. готовилась к погребению Христа. тем 제자들도 самым. 눈치채지 Ученики 못했는데 не могли догадаться об 예수 этом. 그리스도의 죽음이 우리에게 어떤 의미가 될지 알았던 거예요. Но Мария знала, да, какое значение будет иметь для нее смерть Христа. 구원의 은혜를 생각하면 И когда подумаешь о благодати спасения, 무엇도 아깝지 않았던 ничего 거예요. не жалко ей было. 이 믿음이 그래서 성경에 기록되고 많은 사람들에게 읽히고 И 있잖아요. поэтому 약속하신 об этой 대로. вере написано в Библии, когда люди читают, они пробуждаются, они понимают смысл этого. 우리가 주 안에서 하는 아주 사소한 일도 낭비되는 것이 아닙니다. И все маленькие 값어치가 дела, 있는 거고 계산이 되는 которые 거예요. мы совершаем в Господе, да, они не попусту делаются, они все берутся в расчет, являются 우리가 ценным для Господа. 인사를 해도요. Даже если просто поздороваемся, 눈을 맞추고 глазами в глаза смотрим, 웃는 얼굴로 인사하는 с 것하고 улыбкой на лице, когда человек здоровается, 그냥 무표정하게 인사하는 либо 것하고 без всяких выражений на лице здоровается, 그 반향, Вот 그 это. 울림이 다르잖아요. потому что вот это вот эхо, да, оно уже совершенно по-другому будет звучать. 여러분 그렇지 않아요? Разве не так? 그냥 인사하는 거 잘하는 거예요. Это хорошо, когда человек просто поздоровается. 안 하는 사람보다 100배 낫지요. На 100 раз лучше, чем человек, который вообще не 그런데 здоровается. 미소 지으면서 인사하는 건 더 좋은 거잖아요. Но еще лучше, когда с улыбкой на лице он будет здороваться. 이것이 웃음을 낭비하는 겁니까? Что тем самым он улыбку попусту сделал, зря это он так 주 сделал. 안에서 하는 건 그렇지 않아요. Никогда в Господе Иисусе все по-другому 하나님은 사람이 하는 воспринимается. 일에 분명하게 차등을 두십니다. 그러니까 차이를 두시는 А то 거예요. есть Бог всегда вот делает различия в поступках, делах человека. 작은 행동 하나하나 다 일일이 치밀하게 계산하셔요. То есть у Бога все будет в расчете, да, четко рассчитывает даже любой маленький поступок человека. 그래서 우리에게 훗날 영광을 И 주실 поэтому в 겁니다. будущем, чтобы дать нам славу. 주 안에서 하는 것은 무익한 것, 무가치한 것은 아무것도 Все, что 없어요. делается 다 в 값어치가 Господе, 있는 거예요. ничего не 무슨 일을 является 하든지 간에. бесполезным, бесценным, все является, все имеет ценность как раз, что бы ни делали. 자, 그래서 하나님이 같은 것을 반복하시는데 Итак, Бог, мы говорили, что Он одно и то же без конца может повторять. 그러니까 역사 속에서도 같은 것들이 계속 반복이 되는 И 거예요. в истории поэтому без конца все повторяется. 욥기 33장. Книга Иова, 33 глава, Иов, 욥기 30, 33장 33 глава Иова, 29에서 30절. 29 по 30 стихи. 33 глава Иова, страница 561, стихи 30-31. 하나님이 사람에게 이 모든 일을 그렇죠? 미안합니다. 29절 30절입니다. Извините, 29-30. Вот все это делает Бог 2-3 раза с человеком, чтобы отвести души его от могилы и просветить его светом живых. 하나님이 이 모든 일을 제3 두 번, 세 번 반복한다 그 말이에요. То есть повторяет все это. Бог делает 2-3 раза с 왜 그렇게 человеком. 하시느냐? Почему Бог так делает? 멸망의 구덩이에서 우리를 건지시기 위해서예요. Чтобы в итоге отвести души его от могилы, от 생명의 смерти. 빛으로 비추게 하기 И 위해서예요. для того, чтобы просветить его светом живых. 그래서 역사 속에서 교회 안에서 늘 하나님이 행하시는 일의 원리나 법칙을 알아보려고 하는 노력이 있었습니다. И поэтому в истории мы знаем, что всегда были вот эти старания людские, да, узнать о Божьих принципах или каких-то правилах работы с людьми. 사람이 과연 그걸 알 수 있을까? А вот человек может об этом узнать. 다 알 수는 없지만 Все это невозможно узнать. 알 수 있는 да. 것들은 분명하게 있습니다. Но то, что можем узнать, это есть 왜? действительно. 성령이 와 있으니까. Почему? Потому что пребывает Дух Святой. 고린도 후서에 보면은 Во 2 Коринфянам, 성령은 하나님의 깊은 것을 전부 통달한다고 이렇게 돼 있고 다 안다고 돼 что 있거든요. написано, что Бог проницает все глубины Божии. 그래서 우리는 그 얼마간을 알 수가 있어요. Поэтому в какой-то мере мы можем узнать о Божьих принципах, 성령이 계시기 때문에 поскольку есть Дух Святой. 혹은 성경 전체의 빛으로 비추어 봤을 때 И когда освещается нам вся Библия, 보편적으로 드러나는 것들이 있는 겁니다. все равно есть общее, да, что может явиться нам, показать. 그래서 우리가 사사기에서 몇 가지 기본 법칙들을 좀 생각을 Поэтому 해봅시다. в книге Судей мы можем подумать о некоторых основных принципах работы 자, Божьей.
이스라엘이 하나님께 심판받은 이유가 뭐죠? Вот почему Израиль был судим Богом 우상 숭배잖아요. за идолопоклонство. 자, 한 가지. А вот одно. 우상 숭배는 반드시 하나님의 심판, 징벌이 뒤따른다는 Мы 거예요. должны знать, да, что когда идет идолопоклонство, за этим непременно следует наказание Божие. 이건 법칙과도 Да? 같은 Это 거예요. равносильно принципу 우리 Божьему. 2장에서도 그거를 명백히 Об этом 밝혔습니다. четко мы узнали во 2 главе. 사실 사사기 2장을 읽다가 보면 이게 사사기 전체의 요약이구나 이렇게 이해할 수 있어요. Фактически, читая 2 главу, мы понимаем, что 2 глава, она подытоживает всю книгу судей. 사사기뿐만 아니라 성경 전체에서 우상 숭배는 반드시 징벌을 받습니다. Не только в книге судей узнаем, что по всей Библии узнаем, что за идолопоклонство всегда следовало наказание. 우상 숭배자는 곁길로 나아가게 돼 있어요. И идолопоклонники, они идут по неправильном пути. 하나님을 всегда. 올바르게 알지 못하면은요, А когда человек не будет знать правильно о Боге, 올바르지 않은 길로 가게 돼 있어요. естественно, пойдет по неправильному пути. 그리고 심판을 Да. 부르게 돼 И 있어요. вызывает, привлекает тем самым суд Божий. 그리스도인이 돈에 대해서 지나치게 욕심 부리면 Когда человек, да, христианин, проявляет большую жадность к деньгам, чересчур, 그럼 하나님이 어떻게 일하셔요? и тогда как Бог работает? 충분히 돌이킬 기회를 Он сначала 주시지만 дает шанс довольно для того, чтобы человек покаялся, 그 돈에 대해서 심판이 있어요. но все равно будет суд из-за этих денег. 지갑에 구멍 뚫어버려요. То есть дырка будет уже в кошельке его. 많은 돈을 버는데 Да, 남은 게 да. 없어요. Получается, 부족해요. он много денег тратит, на эти деньги улетает, ему вечно не хватает. 그럴 수 있다 그 말이에요. есть я имею в виду, 꼭 그렇게 한다가 아니라 Что не обязательно так, но бывают 제가 такие 어떤 случаи. 한 예를 든 겁니다. Я просто привожу один пример. 왜 현대인의 우상은요, Почему? Для современных людей есть свой идол. Так? 옛날과는 성경에 기록된 것과는 조금 원리는 같은데 다른 형태로 나타나잖아요. Принцип-то будет одинаковый, что написано в Библии, да, но все же по-другому, по характеру будет по-другому сейчас 우리 시대 проявляться. 우상이 첫 번째 우상은 돈이잖아요. Первый идол в наше время – это деньги. Так ведь? 인간의 문명도 재앙이 될 수 있어요. Также и человеческая цивилизация может подвергнуться бедствиям. AI Искусственной, по мере развития искусственного интеллекта, 당장 나타나는 현상이 뭐예요? тут же какое явление проявилось? 일자리가 줄어들어요. Когда уже 일자리가. меньше рабочих мест стало 왜 из-за 수많은 사람이 этого. 할 것을 То, что многие люди могли эту работу сделать, 그 AI가 다 수행할 수 привлекают 있거든요. искусственный интеллект, и он спокойно... 굳이 사람을 돈을 Да. 들여서 Зачем? 인건비를 주면서 고용할 필요가 없어지는 거예요. То есть нет надобности привлекать, нанимать людей, платить им зарплату, когда это может сделать робот. 아주 유익한 기술이지만 Конечно, это очень полезная техника, 이것이 우리를 어디까지 끌고 갈지는 아직 모르는 но 거예요. человек еще не осознает, докуда это может привести человечество. 좋은 점도 있고 Есть достоинства, 안 좋은 점도 но есть 계속해서 без конца 나타나겠죠. проявляются и недостатки при этом. 그래서 Поэтому 하나님만 섬기는 곳에 은혜가 뒤따라옵니다. только там, где служат Господу, за этим следует благодать Божья. 그다음에 두 번째 법칙은요. Второй принцип у Бога. 하나님만 섬기는 백성은 하나님의 구원을 경험하게 된다는 거예요. Народ, который служит только Богу, поклоняется Ему, испытает на себе спасение Божие. 사사기 10장 10 глава книги Судей, 사사기 10장 13절에서 16절입니다. с 13 по 16 стихи. 10 глава, с 13 по 16. «А вы оставили меня и стали служить другим богам. Зато я не буду уже спасать вас. Пойдите, взывайте к богам, которых вы избрали. Пусть они спасают вас в тесное для вас время. И сказали сыны Израилевы Господу: согрешили мы, делай с нами все, что тебе угодно, только избавь нас ныне. И отвергли от себя чужих богов и стали служить Господу. И не потерпела душа его страдания Израилева». 하나님은 그들을 대적의 손에서 구원하셨습니다. Бог спасал их от их врагов. 그런데 Но 사람들이 곧 다른 신들을 섬겼어요. люди оставили его, стали тут же служить другим богам. 그래서 내가 다시는 너희를 구원치 И 아니하리라. поэтому Бог говорит: зато я больше не буду вас спасать. 그래서 하나님을 섬기는 자를 하나님이 구원하시는 А Бог, 겁니다. получается, спасает тех, которые Ему поклоняются. 그래서 우리 삶 속에서도 Поэтому в 마찬가지예요. нашей жизни то же самое. 돌아보고 하나님을 섬기는데
방해가 되는 것들, Вот нужно оглянуться на себя. В моем служении Богу или поклонении Богу есть ли какие-то препятствия? 이런 것들을 절제하고 통제해야 됩니다. Нужно избавиться от них, да, проявлять где-то воздержание, да, где контролировать нужно 그래서 что-то. 하나님 구원을 경험하려면 И чтобы испытать на себе Божье спасение, 마음의 у상을 제거하는 거예요. потому что избавиться нужно от всяких идолов в своем сердце. 사람이 왜 구원을 못 받을까요? Почему некоторые не могут получить спасение? 나름대로 다 자기 우상을 가지고 있는 거예요. Потому что у каждого по-своему есть свои идолы. 그거 포기하기 싫어요. 꽉 붙들고 있어요. Он не хочет избавиться от них, да, он держится крепко за них. 복음을 들었습니다. Услышал благую весть, 복음에 услышал 대한 지식과 이해는 돼요. знание, да, насчет благой вести, он понимает все. 근데 내가 붙잡고 있는 건 안 놓고 싶어요. А вот за что он держится, он не хочет упустить. 자, 믿는다고 말해요. Говорит, что верует, 구원 아니에요. но это не спасение. 왜? Почему? 하나님과 다른 무엇을 같이 섬길 수는 Потому что он не 없어요. может служить одновременно и Богу, и чему-то другому. 그래서 이것들을 놓았을 때에 И когда он уже отпустит все это, 그리고 избавится, 하나님께로 돌이킬 때 и 구원받는 когда 겁니다. обратится к Богу, вот тогда получает спасение. 이것이 회개예요. Это 회개. есть покаяние. 회개하는 자는 покаявшийся. 하나님께로 회개하는 자는 구원이 되는 Кто 겁니다. покаялся перед Богом, получает 그 спасение. 찬송가에 И есть гимн один. 내가 빈손 들고 하나님 앞에 나아간다는 말이죠. 빈손 들고. Там есть такие слова, что с пустыми руками я иду к Богу. 무슨 말이에요? Это о чем говорит? 내가 붙들고 있던 우상들 다 놓고 Что всяких идолов, которых я держал, я все это оставляю 하나님께 구원을 나? 요청한다 그 и 말이거든요. прошу у Господа спасения. 그러니까 자기가 즐기는 죄에 딱 붙잡고 있으면서 А когда будет держаться за грех, который ему так нравится, 네. 돈에 대한 욕심 딱 붙잡고 있으면서 также осталась у него алчность к деньгам, 어떤 습관 꽉 붙들고 있으면서 крепко держится за какие-то привычки, 구원 못 받아요. не, он никогда не получит спасения. 그 사람은 Этот человек 복음이 자 머리에만 임했어요. будет 머리에만. только держать в голове Евангелие все. 그러니까 착각하죠. И поэтому будет 자기 заблуждаться, 믿는다예요. считать себя верующим. 근데 머리에서 가슴까지 짧은 거리지만 아주 먼 Но вот 거리이기도 해요. этот краткий путь, вроде бы от головы до сердца, для него это длинный путь. 지식, 복음에 대한 지식은 있는데 Знание о благой вести есть, 그 복음이 성령의 역사로 마음에 심기질 но 않는 эта 거예요. благая весть с помощью Духа Святого не была посажена в его сердце. 마음의 주인이 따로 У 있거든요. него другой господин в 그 сердце. 주인을 쫓아내지 않고는 결단코 Пока не изгонит этого 거듭나지 못하는 господина, 거예요. он никогда не сможет родиться свыше. 어떤 사람은 말씀을 계속 듣는데 А кто-то постоянно слушает слово 구원받기 원한다고 해요. и говорит, что хочет получить 근데 спасение. 마음속에 뭐가 있어요? А что у него в душе при этом? 사실 Фактически 구원에 대한 간절함이 전혀 없어요. искреннего желания получить спасение абсолютно нет. у 그냥 него. 환경 때문에, Просто из-за окружения, 가족들 때문에, из-за семьи, может быть, 인도한 사람 때문에 из-за того, кто привел его. 불가피하게 가서 말씀을 듣고 Просто 있을 뿐이에요. неизбежно он сидит, он вынужден просто сидеть и слушать слово. 이 문제가 빨리 해결되는 방법, 시달림을 안 받는 방법이 뭐겠어요? Вот каким образом можно быстро решить эту проблему, чтобы его не докучали? 아, 나도 복음 믿는다고. Что сказать? Да я тоже верю в Евангелие, типа. 복음에 대한 동의. Да? Но просто он согласен насчет этой благовести, получается. 동의라는 걸 어떻게 알아요? А как можем узнать, что он просто 그 согласен? 다음에 그 사람의 행동 속에서 바로 드러나죠. Тут же видно уже будет по его поступкам дальше, как он 열매로 보아 живет. 그들을 안다고 하셨으니까요. И поскольку сказано, по их плодам узнаете их, 그래서 바울이 전했던 거는요. Павел о чем проповедовал? 유대인과 헬라인들에게 하나님께 대한 회개와 예수 그리스도에 대한 믿음을 전했다 То есть 그랬어요. он проповедовал веру, покаяние пред Богом, что иудеям и еллинам. 자, 성경을 주신 이유가 뭐예요? А для чего дана Библия? 딱 두 가지 이유예요. Только по двум причинам. 여러분 성경 왜 주셨어요? Вот как вы считаете, для чего дана 내 Библия? 성경 100번 읽었어요. Вот я, например, 100 раз перечитал Библию. 그런데 거듭나셨어요. Но родились ли вы свыше? При этом задается 성경을 вопрос. 주신 목적을 몰라요. Он таким образом не знает о цели, для чего дана ему 왜 Библия. 우리가 성경을 읽고 상고하느냐? Почему нам нужно читать, исследовать Библию? 너희가 성경에서 영생을 얻는 줄 생각하고 Ибо через нее, через Писание вы будете иметь жизнь 성경을 вечную. 제대로 읽었으면 영생 얻어야 맞잖아요. Это же будет правильно, если как следует читал Библию, значит должен иметь жизнь 내가 вечную. 영생을 얻었는지 얻지 않았는지 모르고 있으면은 А если я не буду знать, имею я эту жизнь вечную или нет,
그거 소용없는 거예요. Бесполезно все это. 성경은 왜 주셨느냐? И поэтому для чего дана Библия? 디모데 후서 2 3장 Тимофея, 3 глава. 6절 7절입니다. 2 Тимофея, глава 3, 6, 7 стихи. 먼저 여기요. 거기 15절 보시면은 3장 Сначала 15절 3:15 읽어보겠습니다. читаем. «При том же ты из детства знаешь Священное Писание, которые могут умудрить тебя во спасении веры во Христа Иисуса». 그리스도 예수 안에 있는 믿음으로 말미암아 구원에 이르는 지혜가 있다. 구원받도록 하기 위해서 성경 준 거예요. 첫 Есть 번째. мудрость в этой книге, чтобы мы через веру имели спасение. Значит, первая цель, для чего дана Библия, чтобы получить спасение. 그다음에 두 번째 목적은요. Вторая цель. 자, 이렇게 구원을 받았을 때에 Вот когда человек вот так получил спасение, 하나님이 의로운 자다고 인정을 해주셔요. Бог признает его, что он праведный, 선한 자라고 인정을 что он 해주셔요. добрый человек. скажем. 선한 자가 되어야 비로소 선한 일을 하게 되는 겁니다. Став добрым человеком, признанным Богом, тогда впервые ты можешь делать добрые дела. 성경은 구원에도 필요하고 신앙생활에도 필수적이에요. То есть Писание, оно нужно и для спасения, и для жизни, веры. 16절, 17절 읽어보면 Когда читаем 16 и 17 стихи, читаем. «Все Писание богодухновенно и полезно для научения, для обличения, для исправления, для наставления праведности. Да будет совершен Божий человек, ко всякому доброму делу приготовлен». 자, 여기는 이제 구원받은 사람에게 Теперь уже для спасенного человека 하나님의 사람이라고 불렀어요. сказано, что это Божий человек, 그 사람이 온전케 되는 것, чтобы он стал совершенным. 성경을 통해서 온전해지는 겁니다. А именно через Библию он становится совершенным. 그리고 선한 일을 이- 행하는데도 온전케 되는 И 거예요. будет совершенным также для всяких добрых дел. 그래서 선한 사람이 되는 것, И поэтому, 구원받는 것. поэтому после стать спасенным человеком, стать добрым 그 человеком, 사람이 선한 일을 и 준비하는 этот 거예요. человек будет приготовлен ко всякому доброму делу. 여기까지 이루어져야 되는 Вот до 겁니다. этого нужно дойти. 자, 그리고 틀림없이 그렇게 됩니다. И непременно так и будет. 자, 그래서 이스라엘 백성이 우상을 포기했을 때 Вот когда израильский народ уже отказывался от всякого идола, 그리고 마음을 하나님께로 향했을 и 때 когда обращал свое сердце к Богу, 구원을 경험합니다. вот тогда они испытывали спасение. 데살로니가 전서 1장 9절에 보면은 1 Фессалоникийцам, 1 главе 9 이 стихе. 사람들이 어떻게 구원을 받아요? Как эти люди получили спасение? 바울의 이야기를 바울이 전하는 말씀을 듣고 Они слышали слово, проповеданное Павлом, 그들이 우상을 버리고 하나님께로 돌아왔다 оставили 그랬어요. своих идолов и обращались к 우상을 Богу. 버리고 사신 하나님께로 돌아와서 이렇게 돼 있거든요. Написано, что оставив своих идолов, фактически обратились потом к Богу. 그러니까 우리가 회개할 때 죄를 버리는 게 있어요. Поэтому, когда идет покаяние, мы уже оставляем грехи, 우상도 버리고 оставляем идолов. 우리가 모르지만 그때는 깨닫지 Вот 못했지만 тогда еще мы не осознаем, не понимаем. 욕심적인 생각들, 세상에 대한 욕심들도 다 버리는 거예요. Также 그때. одновременно мы оставляем помышления плоти, мирские какие-то 그리고 мысли. 하나님의 구원을 바라보고 서는 겁니다. И встаем, взираем, то есть ожидая спасения Божьего. 구원받은 다음에도 И после получения спасения 마음의 우상이 세워지면 안 되는 거예요. нельзя допускать, чтобы был идол в твоем сердце, 하나님은 우상을 넘어뜨리는 분입니다. потому что Бог, Он не извергает всяких идолов. 이스라엘 사람들이 그 다곤 신상에다가 여호와 궤를 집어넣었잖아요. Когда вот они принесли вот ковчег Божий, то помещение, где находилась статуя Дагона, 자, 어떤 일이 벌어진 거예요? израильтяне, что 그 다음 날 происходило? 보니까 다곤 신상이 На 넘어져 следующее 있는 거예요. утро они обнаружили эту статую опрокинутой. 다시 세워놨어요. Опять поставили 그 на 다음 날 또 가서 место. 봤더니 На следующий день пришли, 다곤 신상이 또 넘어져 있어요. опять в опрокинутом состоянии статуя. 왜요? Почему так? 우상 숭배하는 곳에 여호와 하나님께서 들어가신 거예요. Потому что там, где идет идолопоклонение, вмешивается сам Господь Бог. 우리가 거듭났다는 게 무슨 말이냐? Когда мы говорим, что родились свыше, что это означает? 우상 숭배하는 우리 안에 Что внутри нас, когда-то занимавшись идолопоклонством, 하나님이 들어오셨다 그 말이에요. внутрь нас приходит сам Бог. 그러니까 뭘 해요? Поэтому что делает Он? 거짓된 신을 다 무너뜨리는 거예요. Всяких ложных богов будет низвергать. 근데 또 일어나는 거예요. Но опять эти боги 또 넘어뜨리는 встают, 거예요. и опять Он будет Бог 그래서 низвергать. 모든 것을 다 넘어뜨리는 И 거예요. все, что
есть и достойно Бога, будет низвергаться им. 모든 사상과 지식을 사로잡아서 예수 그리스도 앞에 복종케 하는 거예요. Чтобы всякие идеи, всякие философии, чтобы он все собирает, чтобы все это было подчинено и покорилось перед 예수 Иисусом. 그리스도 말씀 앞에 딱 복종하게 돼 있습니다. Покорилось перед Словом Иисуса Христа. 자기의 생각도, Свои мысли, 자기의 경험도, свои опыты. 모든 것들이 주님 앞에 딱 무릎 꿇는 거예요. Все будет преклонять колени уже перед Богом. 이것은 구원 받을 때뿐만 아니라 Это будет происходить не только во время 주님 получения 만나는 спасения, 순간까지 계속해서 이루어질 но 겁니다. до дня встречи с Господом будет без конца это происходить. 왜 우리 안에 이런 악한 것들이 계속해서 올라오느냐? От чего из нас без конца вот это нечестивое, злое выходит? 이건 새로운 성품에서 오는 것이 아니에요. 옛 본성, 죄의 Это исходит не 성품에서 от 올라오는 것이 있기 новых 때문에 그런 거예요. качеств, а именно от того, что есть еще греховная натура. 그래서 죄와는 피 흘리기까지 싸우라고 Поэтому 주님은 до пролития 말씀하셨습니다. крови Господь сказал, нужно сражаться и сражаться с этим грехом. 자녀들아 너희 자신을 우상에서 멀리하 Дети, 자신을 지켜 우상에서 멀리하라. храните себя, отдаляйте себя от этих идолов. 사도 요한이 하신 말씀이죠. Апостол Иоанн говорил об этом. 그다음에 세 번째로요. И в-третьих, 하나님께 헌신된 사람을 사용하셔요. Бог использует людей, которые посвящают себя Богу. 하나님은 많이 배운 사람을 사용하는 게 Нет, 아닙니다. Бог не использует сильно образованных людей. 육신적인 능력이 뛰어난 사람을 사용하시는 게 И 아니에요. не использует людей, которые имеют какую-то особую физическую силу. 하나님을 향한 확실한 믿음이 있어야 되고 Во-первых, у человека должна быть четкая вера в Бога, 하나님께 헌신된 사람을 да, 세우셔요. и который готов жить или посвятить себя Богу. Вот 여기 таких 사사기에 людей. 나오는 사사들이 그런 Вот как 사람들이에요. раз судьи, описаны в книге судей, были такими. 여호와께서 사사를 세우셨다 그랬을 때 Когда написано, что Господь воздвигал судей, 온니엘 첫 번째 사사 это первый судья, где он написан. 온니엘입니다. 3장 9절 보면은 사사기 3장 9절에 보면은 В 3 главе 9 стихе это был первый судья, один из судей. 온니엘이라고 돼 있죠. 이름 없습니까? 네. 있는데 Так, где-то он 한번 написан. 찾아봅시다. Тут 사사기 этих судей много, и не всех запомнишь. 10절에가 있네요, 이름이. 아니 9절에가 있네. 9절 끄트머리에가. В конце 9 стиха 갈렙의 아우 그나스의 아들 오늘 Гафаниил, извините, это Гафаниил. 혹은 왼손잡이 에훗 같은 사람 Либо там левша написано, еще один есть. 그다음에 Иуд. 막대기로 블레셋을 물리친 삼갈 같은 Самагар, 사람들. который воловым рожком, да, там пошел против моавитян. 이 사람들 부족한 모습이 있었어요. Да, у них тоже были свои недостатки. 근데 그 마음을 하나님이 아신 Но 거예요. Бог знал их сердце 여러분, каково. 하나님께 헌신되었다 그럴 때 Вот когда мы говорим, что это посвященный Богу человек, 하나님이 그 사람이 완전해서 쓰신 게 아닙니다. это не значит, что Бог использовал этого человека, что он от того, что он идеальный, совершенный. 성경에 나타난 신앙의 사람들 전부 다 부족하고 결핍 있는 사람이에요. Все люди 예외 веры, 없이. описанные в Библии, у них всех были свои недостатки, всех без исключения, да? 그들의 모습이 그러할지라도 하나님이 그 마음을 보셨던 Но 거예요. несмотря на все это, Бог же смотрел на сердце их, в сердце их. 삼손 보세요. 삼손. Посмотрите на Самсона, вспомните. 인생에 큰 결함이 있는 사람이잖아요. У него были большие недостатки в его жизни, так? 그런데 Но 하나님이 머리털이 잘리기 전까지는 사용하셨어요. Бог его использует, да, пока у него не отрезали волосы ему. 그리고 마지막에는 И в конце уже 능력을 주셔서 다시 한번 크게 он 사용하셨잖아요. дал такую силу, да, еще раз, последний раз сильно использовал 그러니까 하나님이 Самсона. 쓰실 때는 우리의 연약함은 크게 문제가 안 돼요. Поэтому, если ему Богу нужны, он использует нас. Наши проблемы не имеют большого значения для него. 많은 사람들이 Просто многие люди, 교회 안에서 이러저러한 일을 좀 앞으로 좀 해주세요 а 그러잖아요. когда им говоришь в церкви, вы не могли бы церкви вот это служение понести? 나는 부족함이 많아서 Он говорит, что у меня очень много недостатков. 그래서 못하겠대요. И говорит, не могу я и поэтому. 그게 불순종. А это же непослушание. 그 사람에게 능력이 Да. 있어서 그 일을 하자고 한 거겠습니까? Его же приглашают на это служение не от того, что у него есть какая-то сила большая, 예하고 나아갈 때에 а когда человек скажет «да» и пойдет, 하나님이 그 사람에게 지혜와 능력을 더해 주실 것을 믿어야지요. нужно верить, что тогда Бог этому человеку даст больше мудрости и силы. 혹시 교회 가운데 그런 일이 있으면 그냥 예하세요. 그냥 Поэтому, 예. если в церкви вам кто-то предложит какое служение, просто говорите «да». 부족함은 당장 저부터도 많아요. А недостатки, что там говорить, включая меня, уже много у всех. 그런데 주님이 부르시면 Но когда Бог призывает, 교회를 통해서 부르신다고 생각을 하니까 считая, что
что Бог призывает меня через церковь, 예 하고 나아가면 если я скажу «да» и пойду, 사역에 필요한 지혜도 능력도 더해 всякую 주시는 мудрость, 것을 всякую силу 믿어야지요. для моего служения Он даст, я 그게 верю в 믿음으로예요. это. 그게 믿음으로. Вот что означает действовать с верою. 내가 능력이 있기 때문에 예 하는 거다고 Вот если человек думает, считает, что у него есть сила и скажет «да», 아무런 능력이 없는데 예 하는 거다고는 다르겠잖아요. но не имея никакой силы, он скажет, тем не менее, да, тут видим различие. 능력이 있어서 예 한 사람은 Человек, который говорит «да», имеющий, считая, что у него есть сила, 자기의 영광을 드러낼 가능성이 크겠죠. большая вероятность, что при этом он хочет свою славу иметь. Так? 맞아. Это возможно. 그런데 Но 능력이 없는데 부르심을 입었어요. нет у него силы, а его призвали. 그럼 И он 어떨까요? говорит «да», и тогда что? 아무래도 하나님의 영광을 찬미할 가능성이 Скорее 훨씬 더 всего, 크죠. что он больше всего, он будет, конечно, славить Бога. 문제는 처음 가졌던 그 마음을 끝까지 가져가는 것이 숙제가 되는 겁니다. И для него это задание, вот то сердце, которое было с самого начала его служения, он до конца пронес. 그리고 하나님은요, 네 번째로 И в-четвертых, Бог, 하나님이 높임을 받고 영광 받는 쪽으로 일을 하셔요. 하나님이 높임을 받고 하나님이 Бог 영광을 받는 работает так, 쪽으로. чтобы он был прославлен и он был возвышен в итоге. 왜 사사 중에 왼손잡이가 있을까요? Вот почему вот 왼손잡이. это упоминается один левша из судей. 러시아 역사 속에서 왼손잡이를 어떻게 이해했는지 Я не знаю, 모르겠지만 как в истории России воспринимали этих левшей, 일반적으로 오른손잡이가 맞죠. но, как 그죠? правило, да, вообще всегда использовались правши. Так? 왼손잡이 그 말은요, 좋은 의미로 사용한 게 То 아니에요. есть левша, в общем, не в хорошем смысле, не в позитивном смысле 똑같이 우리 используется. 민족인데 조금 이상한 사람이야 그 말로 이해해도 될 Просто 거예요. вот так будем воспринимать, что он тоже из нашего народа, но немножко отличался. Странный был. 근데 왜 왼손잡이 썼어요? А почему все же упоминается левша? 하나님이 영광 받기 위해서요. Для того, чтобы Бог был прославлен через него. 우리의 오른손만 필요한 게 아니고 Это в 15 стихе, что нам требуется, то есть Богу требуется не только правши, 하나님은 왼손도 필요하시는 но для Бога 거예요. нужны иногда и левши. 하나님에게 불필요한 사람은 없어요. То есть нет ненужных людей перед Богом. 하나님이 삼가를 쓰셨는데 Вот 사사 Самигара, да, вот этого судью он использовал. 블레셋 사람 600명을 죽이는데 소모는 막대기로 죽였대요. 600 человек он убил, вот этих филистимлян, с помощью воловьего рожка, представляете? 칼이나 창으로 싸워 방패 들고 싸워서 Если бы 600명 с 죽였다. помощью 이해되지요? щита, там стрел там, или там мечей он бы пошел, это понятно было бы. 소모는 막대기로 600명을 Но 죽였대요. это рожок, это с помощью рожка он пас вот этих овец, да, и с помощью этого убил 600 человек. 무슨 말이에요? Филистимлян, это о чем говорит? Что? 사람이 나무 막대기로 600명을 어떻게 죽여요? Ну, как человек с помощью деревянного рожка может убить 600 человек? 그건 불가능한 일이에요. Невозможно это 근데 сделать. 왜 적어놨어요? А почему описан этот случай? 하나님의 역사가 능력이 임했다는 Что 얘기거든요. здесь пребывала в нем сила Божия, действие Божие. 아이 다윗이 돌멩이 던졌는데 Вот Давид 골리앗 тоже. 맞아서 죽었대요. Это камушком попал в лоб Давида, Голиафа, и Голиаф погиб. 그런 힘을 가진 사람이 어디가 А 있어요? где найдется такой человек, который бы мог с помощью камешка убить великана? Из 그 무슨 людей. 얘기하고 싶은 거예요? То на самом деле здесь цель какова была этого рассказа? 믿음으로 행하는 그에게 하나님의 능력이 더해졌다는 얘기라는 거예요. Здесь говорится о том, что когда есть действие веры, да, обязательно прибавляется сила 그렇게 Божья. 하나님의 영광을 드러내셨던 거예요. Вот таким образом он явил славу для Господа, Бога. 사람의 힘으로 된 것이 아니라는 것을 드러내신 То 겁니다. есть это было показ, что не с помощью человеческой силы было 우리 достигнуто. 지난주에 봤잖아요. Вот на той неделе мы смотрели. 시스라를 죽일 때 왜 야해를 Вот 사용하십니까? почему Бог использовал, да, вот это Иаиль, когда он нужно было умертвить этого полководца вражеского Сисару. 군사가 이스라엘 군사가 많이 있는데 남자가 많은데 Ведь в израильском войске было много мужчин, воинов. 왜 Да? 그 연약한 여자를 들어서 Почему эту 죽이냐고요? слабую женщину нужно было привлечь, чтобы убить? 하나님의 능력을 드러내기 위해서예요. Это для того, 하나님의 чтобы 능력. явить силу Божью. 자, 야헬이 И вот Иаиль, 내가 죽였다고 이렇게 했겠습니까? вот она потом хвастается, что смотрите, это же я убила его.
다행스럽게도 하나님이 도와주셔서 내가 시설을 Она 누렸다. говорит, что слава 하나님께 Богу, 찬미를 드리는 것이 славит 맞겠죠. Бога, скорее всего, славила, что благодаря Богу она убила этого 기드온이 полководца. 미드온과 싸울 때에 когда 미디안과 싸울 때 Гедеон, да, сражался с мадианитянами, 3만의 병사를 뒤로 하고 왜 300명 데리고 갔냐고요. вот почему 전쟁을. он 30 тысяч войск оставил, а 300 человек воинов взял на войну всего лишь, 승리가 사람의 능력이 있는 чтобы 것이 показать, 아니라는 걸 что 보여준 거예요. победа не в человеческой силе. 그래서 하나님은 인간의 자랑을 И 꺾으십니다. поэтому Бог сломит всякую человеческую гордыню. 오직 하나님이 영광 гордость. 받으시는 쪽으로 역사하셔요. То есть Бог всегда действует так, чтобы только Он был прославлен. 반대로 И наоборот, 하나님은 자기의 연약함과 부족함을 아는 사람을 통해서 일을 하는 거예요. и Бог также работает с помощью тех людей, которые осознают свои слабые стороны, там, недостатки. 그러니까 연약함이 항상 약점이 И 아니에요. поэтому нельзя сказать, что слабая сторона всегда это что-то 내 능력이 нехорошее. 없다는 것이 약점이 될 수가 없어요. Вот то, что у меня нет силы человеческой, это оно не может стать слабой стороной. 그러니까 하나님이 나를 недостатком. 통해서 일하실 수 있는 Вот 거잖아요. поэтому Бог может работать через меня. 이스라엘이 수가 적어서 그들을 선택한 거잖아요. Вот как раз Бог избрал Израиль. Почему? Потому что это был малочисленный народ. 고린도전서 1장에 보면은 1 Коринфянам 1 главе. 형제들아 너희를 부르심을 보라. Братья, посмотрите, как вы были призваны, да? 교회 안에는 잘 배운 사람도 없고 너희 중에 Что нет особо 지식 있는 사람도 образованных 적고 부유한 자도 людей, 적다 그랬잖아요. богатых людей в церкви среди вас сказано. 왜 그런 사람들을 모았어요? А почему таких людей тогда Бог собрал? 이는 아무 육체라도 자랑하지 Чтобы 못하게 하려 함이라. никакая плоть не хвалилась. 그래서 일반적으로 그리스도인들 모임 И 속에는요. поэтому, как правило, в христианском собрании, 뛰어난 사람보다는요. чем вот какие-то выдающиеся люди, да, 연약하고 부족한 больше 사람들이 대부분이에요. составляют люди, которые имеют свои недостатки, слабые 왜 стороны. 하나님이 그 사람을 부르셨기 때문에 그런 거예요. 그런 Почему? 사람들을. Потому что Бог именно призывает таких людей. 그런 사람들을 부르셔서 Призывает таких, 세상에 지혜 있는 자와 부요한 자들을 부끄럽게 하시기 чтобы 위해서 посрамить богатых и мудрых людей в этом мире. 왜 그들은 자신의 힘을 의지하고 살아가기 때문에 Потому что те-то полагаются на свою силу и живут. 인생이 그렇지 않다는 것을 분명하게 보여주신 Но четко 거거든요. показывает, что человек не такой. 자, 그래서 Итак, 하나님은 Бог 자신이 영광을 받는 쪽으로 반드시 일을 하십니다. непременно работает так, чтобы он был в итоге прославлен. 그 다음에 다섯 번째로요. И в-пятых, 각각의 세대가 하나님을 경험해야 돼요. каждый род, каждое поколение должно испытать на себе Бога. 사사기 3장 В 3 главе книги Судей, 1절부터 с 4절까지 1 по 4 стихи читаем. 3 глава, с 1 по 4. «Вот те народы, которых оставил Господь, чтобы искушать ими израильтян, всех, которые не знали о всех войнах ханаанских, для того только, чтобы знали и учились в войне последующие роды сынов Израилев, которые прежде не знали ее, 5 владельцев филистимлянских, все хананеи, сидонияне и евеи, живущие на горе Ливане, от горы Ваал-Ермона до входа в Емав. Они были оставлены, чтобы искушать ими израильтян и узнать, повинуются ли они заповедям Господним, которые Он заповедал отцам их через Моисея». 그들은 이스라엘 사람들은 가나안 전쟁을 이제 알지 못하는 세대들입니다. Теперь возникло род или поколение израильтян, которые не знали о всех войнах 아직 ханаанских. 전쟁을 모르는 세대예요. То есть они вообще не знали о войне еще. 그래서 가르쳐서 알도록 하기 위해서 И для того, чтобы 가나안 они 전쟁을 하겠다는 얘기거든요. знали и учились в войне, чтобы вот тогда будет война в Ханаане. 모세 시대에 여호수아 시대에 하나님을 크게 경험했잖아요. Во времена Моисея, во времена Иисуса Навина, они сильно испытали на себе Бога. 그럼에도 불구하고 그 다음 세대는 각각 하나님을 경험해야 됐다 그 말이에요. И тем не менее, все равно и последующие роды должны, каждый род должен был испытать на себе также Бога. 쉽게 얘기해 보죠. То есть попроще, если 내 сказать, 부모가 구원을 받고 크게 쓰임을 받았어요. вот мои родители получили спасение и сильно были использованы Богом. 근데 자녀는요? А вот насчет детей, 집안 때문에 크게 쓰임을 받습니까? вот из-за своего рода они также должны быть сильно использованы, семейного 아니, рода. 아닙니다. Нет.
그 사람도 다시 자기가 구원을 받아야 되는 거고, То есть каждый человек все равно должен получить свое спасение 그리고 이- 자기가 하나님을 경험해야 되는 거예요. и сам должен на себе испытать Бога. 그래서 각각의 사람이 하나님을 경험해야 돼. 세대가 달라도 각각의 Несмотря 세대가 на то, 경험하는 что 겁니다. роды меняются, поколения меняются, каждый человек должен испытать Бога. 참된 신앙은 유전되는 것이 아닙니다. Но настоящая вера, она не переходит генетически. 신앙의 가정 안에서 태어난 것은 유리한 환경을 가졌을 뿐이에요. Конечно, это полезно, может, действительно, да, если ты родился в христианской семье, это хорошо. 그래서 각 사람이 성경의 근본적인 것들을 하나씩 둘씩 배우고 경험해 가야 되는 Но 거예요. каждый человек, самое основное из Библии, он должен познать, это пережить в 내가 себе. 부모를 통해서 보고 들은 것들로 내 것이 되질 않습니다. То, что я услышал или видел в моих родителях, это не должно стать моим, не может стать моим. 뭐 우리가 하는 설교도 마찬가지죠. И те же проповеди то же самое. 설교가 고급스러워지려고 노력할 필요가 없어요. Не надо так стараться, чтобы в Библии были такие то есть проповеди были первоклассными какими-то. 핵심적으로 그리스도인이 체득해야 될 것들을 경험하도록 도와줘야 되는 А нужно 거예요. помочь через проповеди, чтобы самое основное, самое базовое человек усвоил, слушая такие проповеди. 각 사람이 구원받은 각 사람이 교회가 얼마나 중요한가를 배워야 되는 Он 거예요. должен учиться тому, если только получил спасение, насколько важна в его жизни церковь. 주님 의지하고 살도록 만들어야 되는 거예요. 교회는. Церковь должна помочь, чтобы он жил, полагаясь на Бога. 하나님 말씀 붙들고 거기에 순종하고 살도록 자꾸 마음을 일깨워야 되는 것이 맞잖아요. И будет правильно, что без конца человек жил, бодрствуя, да, чтобы, слушая Слово Божие, он должен жить послушание этому Слову. 각각의 세대가 가까이 계신 하나님을 경험해야 되고 Каждый род должен испытать живого Бога на себе, 그렇게 하지 않으면 신앙은 반드시 내리막길로 걸어가게 됩니다. иначе вера всегда будет идти только вниз. 그리고 사람의 반응이 И 중요해요. очень важна реакция человека. 하나님이 우리를 예수 그리스도를 통해서 구원을 하셨어도 Даже если Бог через Иисуса Христа совершил спасение для нас, 내가 안 믿는 쪽으로 인생을 경영하면 но если я свою жизнь направлю так, что я не буду веровать 그 и жить, 사람에게 주님의 구원은 헛된 것이 될 수 있잖아요. тогда спасение, вот это Господне, может стать для этого человека конкретно напрасным. 자, 여기 사사기를 보면은요. Итак, читай книгу Судей. 사람에게는 자유의지를 주셨구나. Значит, Бог каждому человеку дал свободу воли. 하나님을 따라서 살 수도 있고 Он может 하나님을 жить, 떠나서 살 수도 있구나. следуя за Богом, либо оставив Бога жить. 그래서 Поэтому 선택에 따라서 많은 것이 달라진다는 много что 법칙이에요. будет меняться в зависимости от его выбора. Это принцип. 내가 무엇을 자유의지로 무엇을 선택하느냐에 따라서 하나님의 은혜를 풍성하게 누릴 수도 있고 그렇지 않을 수도 있는 거예요. Используя свою силу воли, что я выберу, да, от этого будет зависеть, какая у меня будет. Будет ли у меня благодать в изобилии, либо я лишусь этой благодати. 다만 인간은 선택에 대한 책임을 져야 되는 겁니다. Единственный человек, каждый отвечает за свой выбор. 하나님이 우리를 구원하신다 맞아요. Это верно, когда говоришь, что Бог спасает нас. 그건 틀림없는 사실인데 Это это 틀림없는 истина 사실인데 неизменная. 내 반응이 필요해. 내 Но 반응. требуется также моя реакция, 그건 мое 내가 отношение. 받아들이는 쪽으로 갈 것이냐, Да. 거부하는 쪽으로 갈 것이냐. Либо я приму, либо я отвергну это. 그러나 인간은 선택에 대한 책임을 반드시 져야 И 됩니다. поэтому каждый человек перед Богом отвечает. 우상을 택하고 하나님을 버릴 때는요. Когда человек избирает идола, а Бог оставляет, 오늘 본문 15절에 보면은 как мы сегодня в 15 стихе, 그들이 어디를 가든지 여호와의 손이 그들에게 재앙을 내렸다 куда 그랬어요. они не пойдут, рука Господня везде была им во зло. 하나님의 손이 재앙의 손이 돼 버릴 수가 있는 То 거예요. есть рука 심판의 손. Господня может стать рукой, которая будет судить и во зло человеку. 그들이 불순종했을 때 이스라엘의 손은 점점 약해졌거든요. Когда они проявляли вот эти вот беззакония и послушания, да, рука Господня слабела по 그래서 отношению к 그들의 ним. 대적을 결단코 이길 수가 Да? 없었던 И поэтому 겁니다. они не могли победить своих врагов. 불순종의 길을 걸으면서 Идя по пути непослушания, 하나님이 내 기도를 들어주시리라고 착각하지 마세요. не надо заблуждаться, думая, что Бог, тем не менее, услышит мои молитвы. 이미 불순종으로 말미암아 교제가 끊긴 상태니까 Из-за непослушания все уже отношения с Богом прерваны.
능력이 오는 길이 막혀 있는 거예요. Вот этот путь для получения вот этого силы Божьей, да, он закрыт для 우리는 тебя. 하나님이 세운 질서 안에 들어가야 됩니다. 1차적으로. Прежде всего, мы должны поэтому войти в вот этот порядок, установленный Богом. 구원 받았어요. Получил 거듭났어요. спасение, родился свыше. 성령은 우리를 И Дух Святой 먼저 거듭난 사람들에게로 인도하실 приводит 겁니다. тем людям, которые уже раньше тебя получили спасение. 교회입니다. Это церковь. 거기에 Да? 지체가 되게 하셔요. И ты становишься членом этой 요 церкви. 질서 속에서 함께 신앙생활하는 거예요. 교제하는 в 가운데. этом порядке. 함께 배우고 함께 교제하고 함께 기도하고. Ты находишься в этой церкви, да, вместе находясь в общении, изучении Писания, молитве. 너무 단순한 일이고 Это так просто, такая 기본적인 простая 일인데 истина, базовая истина. 가장 중요한 거예요. И самое важное, тем не менее, 요게 안 되면 когда этого не получается, 모래 위에 집을 짓는 ты 거예요. строишь дом на песке. 특별히 개인적으로는 Особенно, что касается каждого человека, 매일의 삶 속에서 성경을 읽고 каждый должен в ежедневной жизни читать Библию 범사에 하나님께 Да. 물어요. и во 기도해요. всем спрашивать, вопрошать Бога через молитву. 요 두 가지가 살아있으면 И когда живы вот эти два аспекта твоей жизни, есть они, 나는 하나님께 귀한 존재고 귀하게 쓰임받을 수 있어요. значит, ты драгоценное лицо перед Богом, ты можешь быть драгоценным образом использован Богом. 곁길로 가는 사람, 신앙이 무너지는 사람 특징이 뭐냐면 Ведь особенность людей, которые идут по неправильному пути, у которых с верой непонятно что, 밖으로 드러낸 행동은 현상에 불과해요. вот всякие поступки, да, вот эти, которые наружу у него происходят, это просто вот явление и все. 본질적인 문제는 따로 있어요. А существенная проблема отдельно у него существует. 하나님과 동행하지 않는다. То есть он не ходит перед Богом, 즉 말씀과 기도에 충실하지 않은 то есть 거거든요. он не верен ни слову, ни молитве. 그러니까 금이 가기 시작했던 И поэтому 거예요. уже все, пошла трещина у него. 자, 그래서 우리가 정말 중요한 것들이 뭔가를 생각을 해야 됩니다. Все же нужно иногда думать, что же является самым важным для меня. 우리가 우상을 버리고 하나님 섬기는 일만 생각을 하면은요. Если оставим 섬기는 길을 идолов 선택을 и 하면은요. будем избирать такой путь, служить только Богу, 그러면은 우리의 тогда- 손이 강해진다고 성경은 돼 и в Библии 있습니다. написано, что крепка будет наша рука. 사사기 7장 11절. 7 глава книги Судей, 11 стих. 7장 11절입니다. 7:11. «И услышишь, что говорят, и тогда укрепятся руки твои, и пойдешь в стан. И сошел он Фура, слуга его, к самому полку вооруженных, которые были в стане». 여기 보면은 그들이 하나님께 돌이킬 때에 부르짖었을 때에 А вот когда они взывали Богу, да, уже обратились к Богу, 그 다음에는 그들의 손이 강해진다 그랬잖아요. написано дальше, что укрепятся руки их. 능력이 임한다 그 То есть сила 말이거든요. прибудет в них. 하나님은 어떤 형태로든지 우리를 구속하시고 우리를 사용하시길 То есть 원하십니다. Бог желает любым путем спасти нас, да, то есть искупить нас. 그래서 사사 시대 때는 사사를 세우셔서 이스라엘 백성을 И 구원하셨잖아요. поэтому Бог избавлял израильский народ во времена судей, воздвигая судей. 우리 시대에도 마찬가지로 И в наше время то же самое. 하나님의 사람을 세우시고 Он воздвигает Божьего человека, 백성들을 인도하는 게 чтобы 맞습니다. он вел народ. Это будет правильно. 그리고 그 기준이 되는 성경도 И 주셨습니다. дал самый главный критерий, это Библию. 그 우리의 선택에 의해서 하나님의 능력이 임하느냐 임하지 않느냐 차이가 зависимости 생기는 거예요. Уже от нашего выбора будут различия, да, будет пребывать на сила Божия или нет. 우리에게 주님 오실 때까지 얼마만큼의 시간이 남았는지 Мы не 모르지만 знаем, каждый, сколько времени осталось до второго пришествия Господа. 한쪽에 성경 딱 붙들고요. 한 손에 Но с 성경 одной руки мы 붙들고요. должны все же держать Библию, 그리고 그 말씀에 철저하게 순종하는 길을 가야 되는 거예요. идти по пути четко послушания этому слову. 그러면 하나님께 귀한 사람이 되는 거고 Будем дороги для Бога, ценны. 하나님과 교회 안에서 그 사람은 귀하게 쓰임을 받을 수 있어요. И этот человек может драгоценным образом использован перед Богом и перед церковью. 사사들에게 역사하신 그 하나님이 Бог, который действует среди этих судей. 오늘 또 우리 가운데서 동일하게 역사하시는 Ведь 분이다 그 и 말이에요. сегодня Он также работает с нами, 그래서 среди нас. 하나님은 불변하시다. Итак, Бог неизменный, не 인간의 меняется. 본성도 불변하지만 И, конечно, наша натура человеческая тоже не меняется, вот имеется в 그래서 виду 반드시 거듭나야 греховная. 되는 거고 Поэтому непременно нужно родиться свыше, 거듭난 사람은 и уже родившийся свыше 하나님께 귀하게 쓰임 받을 필요가 있어요. драгоценным образом будет использован Богом. 마음을 낮출 때에 Когда смиряем свое сердце, 자신의 연약함과 부족함을 알 когда 때에 четко осознаем все свои стороны
недостатки. 주님이 기뻐하시고 그 사람을 귀하게 쓰셔서 Это будет угодно 하나님의 Богу. 역사를 일으키는 것이 틀림없습니다. Точно Бог использует и будет совершать свои действия среди нас. 예, 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 하나님 감사합니다. Благодарим Тебя, Господь наш. 저희가 성경을 통해서 하나님의 뜻을 올바로 알고 그 뜻에 순종하는 삶을 살도록 은혜 베풀어 Дай Твою благодать, 주시옵소서. Господь, чтобы мы правильно познавали Твою Божью волю через Библию и жили в соответствии с этой волей. 우리의 남은 삶이 오직 주님께 영광이 될 수 있도록 붙잡아 주시옵소서. Храни нас, Господь, чтобы наш остаток нашей жизни был только во славу Господу. 우리를 요동케 하는 세상과 거짓된 가르침에서 저희를 철저하게 구별하여 Четко, 주시옵소서. Господь, отдели нас от этого мира, от этого ложного, от всяких ложных учений, которые могут расшатать нашу веру. 주님 다시 오신다는 약속 잊지 않고 깨어서 살아가도록 인도하여 주시옵소서. Веди нас, Господь, чтобы мы не забывали о Твоем обещании прийти во второй раз, чтобы жили бодрствуя. 오늘 남은 시간도 주 성령께서 주장하여 주시옵소서. Просим Духа Святого, чтобы Он руководил остатками этого дня 우리를 구속하시고 и во имя 부활하신 주 예수님 이름으로 기도드립니다. искупившего нас и воскресшего Господа Иисуса возносим эту молитву.